성경 찾겠습니다. Найдем Слово Божие. 출애굽기 15장입니다. Исход 15 глава. Книга Исход 15 глава. 출애굽기 15장 22절에서 27절까지입니다. С 22 по 27 стихи, 74 страница. Книга Исход 15 глава с 22 по 27 стихи, 74 страница. Читаем. «И повел Моисей израильтян от Черного моря, и они вступили в пустыню Сур. И шли они 3 дня по пустыне, и не находили воды. Пришли в Меру, и не могли пить воды в Мере, ибо она была горька, почему и наречено тому месту имя Мера. И возроптал народ на Моисея, говоря, что нам пить? Моисей возопил к Господу, и Господь показал ему дерево, и он бросил его в воду, и вода сделалась сладкою. Там Бог дал народу устав и закон, и там испытывал его. И сказал, если ты будешь слушаться гласа Господа Бога твоего и делать угодное пред очами Его, и внимать заповедям Его, и соблюдать все уставы Его, то не наведу на тебя ни одной из болезней, которые навел я на Египет, ибо я Господь, целитель твой». И пришли в Елим. Там было 12 источников воды и 70 финиковых дерев, и расположились там станом при водах. 한 주간 동안 평안하셨습니까? В течение всей этой недели все было у вас хорошо. 블라디카프카스 교회에 다녀왔습니다. Я на этой неделе посетил церковь во Владикавказе. 그래서 지금 우리가 구입한 파미쉐니의 리몬트를 시작했습니다. И мы уже, вы знаете, что мы выкупили здание во Владикавказе, и в этом здании начались ремонтные работы. 그래서 앞으로 한 달 정도 공사를 한 후에 마치려고 합니다. Мы планируем в течение месяца произвести весь ремонт и закончить. 그래서 우리 겟나디 형제님이 하여튼 책임을 맡고 그곳에 가 계십니다. Ответственность за ремонтные работы поручена нашему брату Геннадию, и он выехал туда и там работает. 그래서 건강하게 계획대로 일을 마치고 돌아올 수 있도록 기도해 주시기 부탁드립니다. И я прошу, чтобы вы молитвенно поддержали, чтобы в добром здравии, исполнив всю работу ремонтную, мог вернуться обратно 그래서 брат Геннадий наш. 우리의 작은 희생이 그곳에 복음이 널리 전해지는 귀한 장소가 되기를 바랍니다. И мы желаем, чтобы малые наши такие жертвы способствовали тому, чтобы это помещение стало помещением, в котором очень много народу собирается и получает спасение. 어쨌든 그 장소뿐만 아니라 그쪽 카프카스나 자카프카스 쪽에 복음이 전해지는 귀한 어떤 모임 장소가 되기를 바랍니다. И мы желаем, чтобы не только во Владикавказе, но не только в этом городе, но и в окрестностях этого города также стало благовествование, распространялось и получили многие спасения. 한 가지 기쁜 소식은 И одна радостная новость. 저희가 그 일을 위해서 도착했을 때 모든 형제 자매들이 다 함께 나와서 며칠 동안 함께 수고하고 함께 봉사했습니다. Было в том, что когда мы приехали туда, то все братья и сестры той церкви дружно пришли и вместе с нами помогали, оказывали помощь. 모임 장소가 생긴 것보다 더 기쁜 것은 И более радостная весть, чем то, что у них появилось помещение, 성경에 기록된 대로 как написано в Библии. 형제가 연합하여 동거하는 것이 어찌 그리 선하고 아름다운고 이렇게 말씀하셨잖아요. Бог сказал, как хорошо и приятно жить братьям вместе. 장소는 덜 중요합니다. Помещение менее важно. 그런데 형제가 연합하고 동거해서 하나님을 기쁘시게 할 수 있다면 그것이 우리에게는 큰 영광이라고 생각합니다. Но если братья, они в единодушии, единомыслии вместе и действуют вместе сообща, то это, я считаю, что радость большая для Бога. 그래서 제 개인적으로는 모임 장소가 생긴 것보다 형제 자매들의 그러한 모습을 보는 것이 훨씬 더 하나님께 감사하는 마음을 갖게 됐습니다.
С моей стороны, я, глядя, как братья и сестры все вместе единодушно собрались и помогали, моя душа была рада и благодарна Богу за это. 오늘은 우리가 지난 시간에 그리스도와 고난에 대해서 생각해 봤는데 Мы в прошлый раз размышляли на тему «Христианин и скорби». 오늘은 그 연장선상에서 본문 말씀을 조금 더 생각해 보려고 합니다. А сегодня мы 관계해서. рассмотрим в связи с этой же темой только в том, как закаляться. 하나님께서 이스라엘 백성을 애굽에서 구원하셨습니다. Бог народ израильский спас из Египта. 그래서 이스라엘 백성들은 홍해 바다를 건넜습니다. Народ израильский прошел через Черное море. 그래서 오늘 우리가 읽었던 본문은 И сегодняшний наш контекст, 홍해 바다를 건넌 후에 после того, как они прошли сквозь Черное море, 1절에 보면 하나님께서 이스라엘 백성을 인도하셨는데 수루 광야로 들어갔다고 이렇게 돼 있죠. в 22 стихе сказано о том, что Бог повел народ израильский и вел в пустыню Сур. 하나님께서 이스라엘에게 약속하신 땅은 가나안이었습니다. Земля обетованная Божия была ханаанской. 그런데 홍해에서 나온 후에 가나안을 들어가기 위해서는 반드시 광야를 거쳐야 됐습니다. Но после того, как народ прошел через Черное море, израильтяне должны были пройти через пустыню, чтобы войти в землю ханаанскую. 그래서 오늘 본문의 배경은 И основное, что мы видим на сцене нашего контекста, 마라라는 곳에서 엘림까지입니다. это то, что, начиная от Меры, шли до Елима. 그래서 오늘 설교 제목도 마라에서 엘림까지라고 이렇게 붙여봤습니다. И поэтому тема нашей сегодняшней проповеди также озаглавлена «От Меры до Елима». 이것은 구원받은 이후에 그리스도인의 어떠한 신앙의 길을 걸어가는가 하는 것들을 잘 드러내고 있습니다. И этот путь нам подробно показывает, как должна идти жизнь в вере после получения спасения. 그리스도인의 삶의 어떤 삶을 전체적으로 짧은 내용 속에 담아두었다 이렇게 이해하면 좋겠습니다. Если мы будем воспринимать это как то, что в этом коротком тексте вложена вся жизнь христианина после получения спасения. 우리 출애굽기 14장에 보면 하나님께서 홍해 바다를 가르시고 이스라엘을 구원하는 내용이 기록되어 있습니다. В 14 главе книги Исхода написано о том, как Господь Бог произвел разделение воды Черного моря и спас свой народ. 애굽에서 400년 동안 노예 생활에서 해방이 된 겁니다. От 400-летнего рабства в Египте был освобожден народ. 여러분이 독일에 포위되어 있다가 전쟁에서 승리하고 해방이 되었을 때 얼마나 기뻤습니까? Как радостно было нам, когда после того, как немецкие войска окружили наши города и были освобождены эти города, которые в осаде были. 굉장히 기쁘셨잖아요. 그죠? Очень радовались, так ведь? 그 일을 경험한 분이 많지는 않은 것 같습니다. Мне кажется, 직접. не очень много тех, которые пережили это осадное положение. 그런데 여러 형태로 그 얘기를 들었을 거예요. Но тем не менее, вы же разными способами, но слышали новости об этом. 그런데 이스라엘은 애굽에서 무려 400년 동안 노예 생활을 했거든요. Но Израиль около 400 лет жил в рабстве в Египте. 여기에서 해방이 되었으니까 얼마나 기쁘겠습니까? Так как от этого рабства они освободились, представляете, какая радость у 그래서 них была. 14장에는 하나님의 구원에 대해서 설명을 했고 15장에는 백성들이 하나님을 찬양하는 내용이 나옵니다. И поэтому в 14 главе описывается о том, как Бог освободил свой народ, а в 15 главе говорится о том, как народ прославлял своего Бога. 그런데 이들이 기뻐하고 하나님을 찬양하는 것이 얼마나 오래 갔을까요? Но как долго продолжалась эта радость народа и слава Богу? 3일을 가지 못했던 겁니다. 3일을. Не прошло и 3 дней. 왜 3일 이상 가지 못했을까요? Почему
Даже 3 дней не прошло. 자, 노예에서 해방되는 건 정말 기쁜 일이었는데 То, что они освободились от рабства, для них это было очень радостным событием. 여기 본문에 보니까 어떻게 돼 있습니까? Но в нашем контексте что написано? 하나님은 그들을 수르 광야로 인도해 가셨습니다. Бог вел их в пустыню Сур. 그런데 사흘길을 갔는데도 물을 얻지 못했어요. Шли они 3 дня по пустыне и не находили воды. 자, 3일 동안 물을 마시지 못했으니까 Так как 3 дня они не могли утолить жажду. 자, 기분이 좋겠습니까? Как вы думаете, настроение хорошее было? 하나님께 원망하고 불평, 불만이 쏟아져 나오기 시작했습니다. С этого момента начались в адрес Бога сыпаться недовольство и ропот. 자, 하나님께서 우리를 구원하시고 Бог совершил наше спасение. 하나님의 나라를 약속하셨습니다. И царствие свое Он нам обещал. 그런데 하나님 나라에 가기까지는 Но до того, как мы войдем в Царство Божие, 이스라엘이 광야를 거쳤던 것처럼 точно так же, как Израиль прошел через пустыню, 우리도 광야를 거쳐서 가는 겁니다. и мы проходим через пустыню. 그래서 이스라엘을 광야에서 마라의 물가로 인도해 가셨다는 겁니다. 하나님께서. И Бог вел народ израильский в пустыню Сур и привел их до Меры. 자, 근데 광야라는 곳이 어떤 곳입니까? Но что такое пустыня? 아무것도 없는 곳이에요. Пустыня – это место, где нет ничего. 갈증을 풀어줄 물도 없습니다. Нет воды, с помощью которой можно было бы утолить жажду. 낮에 더위를 피할 나무 그늘도 없습니다. Нет деревьев, по тени которых можно было бы избегнуть палящего знойного солнца. 낮에는 매우 덥습니다. Днем очень жарко, 밤에는 매우 а 춥습니다. ночью холод невыносимый. 그리고 광야에서 전갈과 여러 가지 사나운 짐승의 위협도 있습니다. И также в пустыне есть опасности от скорпионов и разных ядовитых змей. 그리고 뒤에서는 아말렉 군대가 쫓아옵니다. И также по пятам за ними следовали войска Амалика. 아니, 하나님께서 우주 만물을 창조하신 하나님께서 우리를 구원하셨는데 Бог, сотворивший всю эту вселенную, Он спас нас. 어떻게 이런 일이 벌어질 수 있는가? Как же возможно такому происходить? 하나님께서 어떻게 우리를 광야에 두실 수 있는가? Как Бог может нас вести в пустыню и оставить там? 그리고 당장 현실적으로 마실 물도 없습니다. И нет воды, которую можно было бы пить. 마음에서 이런 생각들이 올라올 수 있지요. Конечно, такие мысли могут возникнуть. 그래서 믿음의 결국 곧 구원, 영혼의 구원을 받은 다음에 И поэтому после получения, как результат вероисповедания, получения спасения, 빌립보서 2장에 있는 말씀처럼 как написано в послании филиппийцам во 2 главе, 두렵고 떨림으로 너희 구원을 이루라고 말하셨는데 там сказано, что в страхе и трепете совершайте свое спасение. 자, 구원을 받는다는 것과 구원을 이루어 간다는 것은 성격이 다르죠. И то, что мы получили спасение и совершаем спасение, это же разное по характеру. 구원은 단번에 받습니다. Спасение мы получаем однажды, 예수 сразу. 그리스도께서 십자가에서 이루신 구속 사역을 믿음으로써 구원받습니다. Верую в то, что совершил Иисус Христос на кресте, проливая свою кровь, веруя в это, мы сразу же получаем спасение. 그리고 구원을 받는 즉시 구원받은 사람다운 삶이 시작이 되는 겁니다. И с момента, как мы получили спасение, сразу же для нас начинается жизнь достойная верующего человека. 그래서 구원받은 사람답게 살아가는 것을 구원을 이룬다 이렇게 표현했습니다. И жить достойно спасенного человека, это и называется, что совершать спасение. 계속해서 지속적으로 구원을 이루어 가는 겁니다. А это означает, что постоянно, регулярно мы должны именно совершать спасение. 신부는 하나님의 자녀가 됐습니다. По статусу мы чадо Божьи. 거듭남으로써 하나님 집안에서 태어났습니다. Через рождение свыше мы родились в Царстве Божьем. 그래서 이제는 하나님 집안의 풍속을 익혀야 되고 И теперь мы должны богатство, обилие того, что есть в Царстве Божьем, все это вкусить. 여러 가지 하나님의 집은 어떤 분위기인지 И также мы должны знать о том, какая атмосфера в Доме Божьем. 그리고 하나님의 자녀답게 살아가는 것은 무엇인지 И что такое жить достойно чада Божьего. 계속해서
지속적으로 배워가고 변화되어가는 삶이 뒤따라온다 그 말이죠. За этим должно следовать постоянная наша жизнь и жизнь, которая меняется. 그래서 두렵고 떨림으로 너희 구원을 이루라 이렇게 말씀하신 Поэтому 겁니다. и сказано: страхе и трепете совершайте свое спасение. 그러니까 조심해서 살아야 된다 그 말이에요. А это 조심해서. означает, что мы должны жить осторожно. 그리스도인은 구원받은 이후에 Потому что христиане после получения спасения, 한 걸음 한 걸음 살아갈 때 когда шаг за шагом они живут, 조심하고 주의해서 살아가야 된다 그 말입니다. они должны быть очень бдительными и осторожно жить. 의도적으로 노력하지 않으면 Если мы не будем специально стараться, 하나님의 자녀답게 되는 일은 없습니다. тогда не будет того, чтобы мы были подобны чаду Божьему. 계속해서 자녀다워지려고 노력해야만 되는 겁니다. Только тогда, когда мы стараемся, постоянно стараемся быть достойными чадами Божьими, тогда получится. 이건 가능합니다. Это возможно. 왜? Почему? 자녀라는 성품이 있기 때문에 Потому что у нас есть качество сынов Божьих. 우리가 주의하고 조심해서 살다가 보면 더욱더 자녀답게 되는 것이 맞는 И 거예요. поэтому, когда мы, будучи бдительными, живем, все это помня, то тогда мы будем действительно жить достойно сынов Божьих. 아이가 태어나면 Когда ребенок рождается, 엄마와 가족 품에서 커나가잖아요. он подрастает в объятиях матери и семьи. 한 사람이 구원받으면 Когда один человек получает спасение, 주님의 교회 가운데서 Церкви Божией 말씀을 공급을 받고 получает подкрепление Словом Божьим. 양육을 받는 가운데 자라가는 것이 И 뒤따라옵니다. вот так, питаясь, он возрастает. 그래서 두렵고 떨림으로 너희 구원을 이루라 И 그랬습니다. поэтому сказано: страхи и трепете, совершайте свое спасение. 구원은 끝이 아니고 내가 구원받았다는 끝이 아니고 То, что я получил спасение, это не конец. 이제 하나님 앞에서 비로소 시작했다는 뜻입니다. 시작. А это означает, что только теперь лишь я пред Богом начал 자녀로서 삶을 시작했다 그 말입니다. начал жизнь свою как чадо Божье. 아이가 태어나면 점점 자라가는 것이 정상이듯이 Как естественным образом ребенок, родившийся, подрастает. 한 사람이 구원받으면 Когда один человек получает спасение, 교회 가운데서 그 신앙이 점점 자라가는 것이 정상입니다. естественно, если в церкви его вера все больше и больше возрастает. 신앙의 성장이 무엇인지 경험하지 않았다면 А если мы не пережили того, что значит возрастание веры, 문제가 있는 겁니다. то значит есть проблема. 그래서 두렵고 떨림으로 너희 구원을 이루라 그랬는데 И Бог сказал, чтобы мы в страхе и трепете совершали свое спасение. 자, 그런데 구원을 이루는 신앙의 환경이 어떠할까요? Но каковы обстоятельства совершения этого спасения? 각 사람이 집에서 살기 때문에 Каждый человек живет в своей 자기 квартире. 집과 가족이라는 환경이 있습니다. И есть обстановка, то, что окружает его, это семья его, все, что есть в 자, доме. 이스라엘은 하나님께서 광야라는 환경을 주셨습니다. 광야. А Израилю Бог дал такую обстановку, как пустыня. 우리도 마찬가지입니다. То же самое и мы. 특별히 이스라엘을 마라라는 환경 속으로 데려가신 겁니다. 마라. Бог вел народ израильский особо в меру. 자, 마라라는 곳은 어떤 곳입니까? Что значит мера? 그들은 사흘길을 걸어서 갈증이 났는데 Они 3 дня прошли пути и стали жаждой. 자, 물을 만났습니다. И теперь нашли воду. 그런데 그 단물이 아니고 쓴물을 만난 거예요. 쓴물. Но эта вода была не сладкой, а горькой. 그래서 23절에 그곳의 이름을 마라라고 하였더라 이렇게 돼 있습니다. И в 23 стихе сказано: от того-то место тому наречено имя Мера. 우리 한 사람이 구원받고 Когда один человек получает 참으로 спасение, 마음의 평안과 구원의 기쁨이 있을 겁니다. и, конечно, в сердце его появляется покой
и радость. 그런데 그건 잠깐이에요. Но это на короткое время. 계속 구원의 기쁨을 동일하게 가지고 있는 사람은 아무도 없습니다. Нет ни одного человека, который бы постоянно имел бы радость спасения. 구원의 기쁨이라 그랬잖아요. 기쁨. Сказали радость спасения. 기쁨이라는 거는 감정에 속한 겁니다. Радость – это чувство. 감정이라는 것은 시간에 따라서 항상 다른 거예요. А наши чувства, они с течением времени всегда меняются. 여러분, 결혼의 기쁨이 Радость в венчании 지금까지 계속 똑같습니까? до сих пор осталась так же, 그렇지 않잖아요. ведь не так? 그러니까 구원의 기쁨도 마찬가지입니다. То же самое и радость спасения. 처음에 잠깐 기쁘지만 На короткое время вначале радуются, 그 다음부터 조금씩 달라지죠. но постепенно меняется. 자, 우리는 구원받은 이후에 사실은 잠시 기뻐한 후에 광야라고 하는 하나님의 학교에 입학을 하게 된 거라고 이해해야 됩니다. Мы должны это воспринимать так, что мы после получения спасения, то есть при кратковременной радости, после этого мы поступили в школу под названием «Пустыня». 그 학교의 이름이 뭐예요? Каково название? 마라 학교입니다. 마라 Это 학교. школа Мера. 그 학교에서 사는 것이 쉽겠습니까? Жить в таком месте, вы думаете, легко? 근데 일단 답부터 얘기를 해볼게요. Но вначале я дам сразу же ответ. 왜 마라에다가 두셨을까? Почему Бог вел их в Меру? 그곳에서 하나님을 배우도록 하신 거예요. Для того, чтобы они в этом месте научились о Боге. 자, 시편 106편에 보면 Псалом 106. 한번 찾아봅시다. Давайте 시편 найдем 106편. Псалом 106. 시편 620. 106편 23절에서 31절까지 길지만 같이 좀 읽어보겠습니다. 106 Псалом 32절까지네요. с 23 31절. по 31. С 23 по 31 стихи, 621 страница. Стихи с 23 по 31, 621 страница. Читаем. «Отправляющийся на кораблях море, производящий дела на больших водах, видят дела Господа и чудеса Его в пучине. Он речет, и восстанет бурный ветер, и высоко поднимает волны его. Восходят до небес, не сходят до бездны, душа их истаивает бедствий. Они кружатся и шатаются, как пьяные, и вся мудрость их исчезает. Но воззвали к Господу в скорби своей, и Он вывел их из бедствия их. Он превращает бурю в тишину, и волны умолкают, и веселятся, что они утихли, и Он приводит их к желаемой пристани. Да славят Господа за милость Его и за чудные дела Его для сынов человеческих». 자, 여기 보면은 여기 지금 우리가 읽었던 이 말씀은 То, что мы сейчас прочитали, 마라에서 엘림까지 가는 이스라엘과 비슷합니다. это подобно тому состоянию, которое было у народа израильского, шедшего от Меры до Елима. 자, 바다와 큰 물에서 사업을 하는 사람은 배를 가지고 Человек, который на корабле плавает по большому, ходит по морю, 여호와의 행사와 그 기사를 바다에서 보나니 그랬습니다. и он видит дела Господа и чудеса Его. 자, 바다는 어떤 곳입니까? Море, какое оно? 사람이 예측할 수 없는 곳입니다. Море, где человеку негде остановиться. 사람이 바다를 다스릴 수가 없습니다. И не может человек управлять этим морем. 언제 큰 바람이 불고 큰 파도가 일지 알지 못합니다. И человек не может предположить, когда вдруг начнется шторм, начнутся большие волны. 그래서 큰 바다와 물에서 영업하는 자는 우리 그리스도인이라고 한번 생각을 해봅시다. Давайте представим себе, что христианин, тот, который в этой пучине путешествует. 바다와 같은 이 세상입니다. Мир подобный морю. 바다는 끊임없이 변화합니다. А море, оно не всегда постоянно, она без конца меняется. 크고 작은 바람이 붑니다. И дуют ветры и сильные, и тихие. 수많은 변화가 있습니다. И есть всевозможные изменения. 날씨를 예상할 수가 없습니다. Невозможно предсказать погоду. 자, 그런
이 세상 가운데서 우리는 하나님의 일을 하는 사람들로 부름을 받았습니다. И мы в таком мире призваны для того, чтобы дела Божьи совершать. 왜 하나님이 그런 곳에 두셨을까요? Почему Бог в такое место поместил? 여호와의 선하심을 맛 보아 알지어다 이렇게 돼 있잖아요. Потому что сказано, что мы, вкусив милости Божьей, поймем. 하나님께서 행하시는 것과 그 기사를 어디서 볼 수 있는 겁니까? А где мы можем увидеть дела Божьи, Его чудеса? 예측할 수 없는 그 바다에서 경험할 수 있는 거예요. Мы можем как раз ощутить в этой пучине морской, которую мы не можем управлять. 큰 바람이 불어서 하나님께서 물결을 일으키시면 Когда сильные ветры Бог нашлет, и волны поднимутся высокие, 배가 하늘 높이 올라가고 волны поднимут и корабль высоко, 깊은 곳에 떨어지고 и затем вниз падает корабль. 생명의 위협을 계속해서 느끼는 То есть 겁니다. таким образом человек постоянно чувствует опасность в своей жизни. 취한 자 같이 비틀거린다. И поэтому сказано, что они кружатся и шатаются, как пьяные. 그래서 지각이 혼동하다. 무엇을 해야 될지 모르는 겁니다. То есть их вся мудрость их исчезает, то есть не знают, что же сделать. 그때 사람이 하는 일이 뭐예요? В такие моменты что человек делает? 하나님께 부르짖는 겁니다. Он взывает к Богу. 아, 바다에서 사는 일은 하나님께 부르짖는 일이구나라는 걸 알게 되는 거예요. И так мы понимаем, что действие, которое мы должны производить на море, это значит взывать к Богу. 하나님께 부르짖으면 Мы, когда взываем к Богу, 긍휼에 풍성하신 하나님이 그 고통에서 인도하여 내신다 그랬습니다. Бог, который полон милости, Он их выводит из этой бедствия, из 그리고 этих бедствий. 바다 바람도 잠잠케 하신다. И также Он превращает бурю в тишину. И 자, волны 그래서 в 저희들이 морской. 하나님을 기뻐합니다. Поэтому все веселятся и славят Бога. 기뻐하는 가운데 자기들이 목적했던 그 항구로 들어가는 겁니다. 소원의 항구로 들어가게 돼 있어요. И когда они веселятся, и Бога славят, и они входят туда, куда хотели пристать. 이거는 바다에서 경험하는 일입니다. 배를 띄우고 사업하는 사람이. Это тот, кто, плавая на корабле, ощущает. 바다라는 이 세상에 사는 그리스도인도 마찬가지입니다. То же самое и христианин, который живет в этом мире, который как море бушует. 우리는 이 세상에서 하나님이 행하시는 일을 직접 보고 경험하면서 하나님을 알아가는 겁니다. Мы в этом мире в действительности видим дела Божьи, и это все, чувствуя на себе, живем. 글과 말로만 듣던 그 하나님에 대해서 О Боге, о котором только слышали и только читали. 실제로 생활 중에 직접 하나님을 보는 겁니다. Мы в действительности сталкиваемся в своей жизни, 근데 안심하세요. но не успокаивайтесь. 자, 결론은 항상 어디입니까? Итог всегда где? 하나님께서 소원의 항구로 우리를 들이신다는 데는 아무런 차이가 없어요. Нет никакой разницы в том, что Господь Бог приведет всех к желаемой пристани. 그러니까 우리가 할 수 있는 일이 뭡니까? В таком случае, что мы можем делать? 하나님은 우리를 소원의 항구로 들이실 테니까 Так как Бог нас приведет к желаемой пристани, 하나님을 높이 찬송하는 일밖에 우리가 할 일은 없는 겁니다. для нас ничего не остается, как только возвеличивать Бога, славить Его. 그래서 여호와의 행사는 바다에서 보는 것처럼 И как дела Божьи видимы на море, 홍해에서 빠져나온 이스라엘 백성이 народ израильский, который прошел сквозь Черное море, 하나님을 어떻게 알겠습니까? как он может узнать Бога? 광야에서 하나님을 알도록 하나님이 인도하신 거예요. 광야에서. Бог вел их в пустыню, чтобы они в этой пустыне познали Бога. 그런데 광야에 두면 어떤 일이 벌어지느냐? Но когда ведешь в пустыню, то что 사흘 происходит 길을 там? 걸었는데 물이 없단 말이죠. 3 дня пути они прошли, но нет воды. 저기 물이 보여요. Вот дали вода видна. 달려갔을 겁니다. 힘껏. Наверное, все из последних сил побежали туда. 입에 넣는 순간 쓰디쓴 물이었어요. Как только они подчерпнули ладошками, к рту поднесли, ой, какая горькая. 그러면 마음속에서 원망하는 마음이 올라온다고요. Тогда сразу же из глубины сердца появляется негодование. 이것이 애굽의 마음입니다. Это
чувство Египта. 비록 노예 생활이었지만 Хотя они были в рабстве. 내가 적어도 애굽에서 쓴물은 먹지 않았다. Я хотя бы, по крайней мере, будучи в рабстве в Египте, не пил такую горькую воду. 애굽으로 돌아가자라는 마음이 이제 다시 생겨나기 시작하는 Сразу 거예요. же появляется желание, надо вернуться в Египет. 여기 지금 그 뒤에 쭉 읽어봐도 마찬가지예요. И это подобно тому, как описано дальше. 무엇을 마실까에서 시작을 했는데 Началось с того, что нам пить, 그 다음에 무엇을 먹을까로 발전해 갑니다. а затем уже, совершенствуясь, говорится, что нам есть. 애굽에는 마늘과 파와 부추와 고기가 있었는데 В Египте был и чеснок, и лук, и мясо, 물도 없고 а здесь нет воды, 고기도 없고 нет мяса. 그래서 이스라엘 사람들이 계속 불평 불만을 터뜨리는 겁니다. И поэтому израильтяне продолжают роптать, негодовать на Бога. 하나님은 눈에 보이지 않고 Бог невидим 눈에 взору, 보이는 사람은 모세입니다. а видимый взору только Моисей. 그러니까 모세한테 계속 불평 불만 터뜨리는 И 겁니다. поэтому они вымещают всю свою ярость, все свое недовольство на Моисея. 모세가 아주 굉장히 죽을 지경이었을 거예요. 고통스러워서. Наверное, Моисей, когда слышал все эти слова, ему так это неприятно было, что прям до смерти. 모세가 어쩌면 하나님 내가 이 60만을 낳았습니까? 이렇게 말했을 수도 있어요. И поэтому, естественно, Моисей говорит Богу: Бог, разве я родил их? 자, 우리가 이스라엘을 생각해 볼 때 Когда мы думаем об Израиле, 그리스도인 한 사람으로 생각을 하고 성경을 살펴보면 많은 도움이 됩니다. 많은 걸 이해할 수 있습니다. когда мы рассматриваем Израиль как одного человека, христианина, то тогда это оказывает нам очень большую помощь. Многое понятно будет. 새 장소가 있습니다. Есть новое помещение. 그들은 애굽에 있었습니다. То есть они были в Египте. 이스라엘의 과거입니다. То есть это было в прошлом 자, Израиля. 그들은 지금 광야에 있습니다. А сейчас они находятся в пустыне. 이스라엘의 현재입니다. Это настоящий Израиль. 그들의 목적지는 가나안입니다. А целью их является Ханаан. 그들의 미래입니다. Это будущее. 자, 그리스도인은요. А христианин? 지금 어디에가 있습니까? Где он сейчас находится? 하나님께서 우리를 인도하신 곳은 지금은 가나안이 아니고 목적지는 가나안이지만 우리는 지금 광야를 통과하고 있다 그 말입니다. Это означает, что сейчас мы не находимся там, куда Бог хочет нас вести, на земле ханаанской, а мы находимся в пустыне. 내 믿음을 측정해 볼 수 있는 곳이 어딜까요? Где то место, где можно проверить мою веру. 내가 어떤 믿음을 가진 사람일까 하나님 앞에서 Какую веру я имею пред Богом? 광야에 들어가서 하는 거예요. Когда мы вступим в пустыню, то можем узнать. 광야 속에 있을 때 내가 하나님 앞에서 어떤 사람인지 분명하게 드러날 겁니다. Когда мы находимся в пустыне, тогда четко покажет пустыня это, какой я человек. 이스라엘은 무엇을 마실까에서 시작했습니다. Израиль начал с того, что нам пить. 출애굽기 16장 3절에 보면 이제 무엇을 먹을까로 발전하죠. А книга Исход, 16 глава, 3 стихе сказано, что нам есть. 그 생각이 중요한 사실 한 가지를 가려버립니다. И эта мысль, она закрывает самое важное. 뭘 가려버릴까요? Что закрывает? 그 생각이 들어오는 순간 Момент, когда такая мысль возникла, 그런 생각은 커튼과 같아서 это, такая мысль подобна занавеси. 커튼과 같아서 하나님을 가리워 버립니다. И как занавес закрывает Бога. 자, 그러니까 그 다음에 육신대로 행하는 것이 계속 뒤따라오는 거예요. И поэтому-то после этого постоянно исследуют, что все поступают по-плотски. 그런데 중요한 것은 Но важное, 하나님께서 인도하셨기 때문에 так как Бог вел, 하나님은 이스라엘의 사정을 아실까요? 모르실까요? Бог знал положение Израиля или нет? 당연히 아십니다. Естественно, знал. 그런데 하나님을 믿는 사람들이 언제나 역사 속에서 이와 같이 행했습니다. 언제나. Но всегда в истории человечества люди, верующие в Бога, поступали точно. 우리가 성경에서 하나님의 선택한 이스라엘 백성의 이야기를 읽고 있자면 참 한심합니다. Когда мы читаем в Библии об истории народа израильского, мы иногда начинаем недоумевать. 그런데 이 이스라엘의 이야기를 기록해 두신 것은 Но то, что Бог
написал и оставил историю народа израильского в 하나님께서 Библии, 내게 이 이야기를 들려주시기 위함이에요. это для того, чтобы потому что Бог хотел, чтобы я услышал эту историю. 나도 이스라엘과 같은 사람이라는 것을 알게 하시길 원합니다. Потому что Бог желает, чтобы я понял, что я такой же, как этот Израиль человек. 마태복음 6장에 보면 Благовестие от Матфея 6 главе 무엇을 마실까, 먹을까, 입을까 걱정하지 말라 그랬죠. сказано, чтобы мы не заботились, что есть, что пить и во что одеться. 그리스도인들이 가장 먼저 넘어지는 지점입니다. А это все то, через что спотыкается в первую очередь христианин. 그래서 성경 한 장에 걸쳐서 예수님이 말씀하신 거예요. И поэтому-то Иисус Христос в одной главе об этом изложил. 항상 이 땅에 사는 하나님의 자녀들은 Постоянно дети Божьи, которые живут на этой земле, 무엇을 마실까, 먹을까, 입을까에 대한 시험을 받게 됩니다. постоянно искушаемы они, что есть, что пить, во что одеться. 이 문제에 많은 사람들이 쓰러져 버리는 거예요. И многие люди не устояли перед 그래서 этим 하나님께서 вопросом. 말씀하셨잖아요. И Бог говорит, 들의 백합화를 보아라. Он говорит, посмотри на цветы полевые, на лилии 하늘에 полевые, 나는 새를 보아라. посмотри на птиц небесных. 그들 중에서 굶어 죽은 사람은 굶어 죽은 것들이 있느냐 그 말이에요. Есть ли кто из них те, которые от голода умерли? 헐벗은 것들이 있느냐? Есть ли совсем раздетые? 아니지 않느냐? Нет же ведь. 하물며 너희일까 보냐? Тем более, неужели тебя Бог оставит? 하나님 우리를 머리털까지도 세신 바 되었다 그랬거든요. Так ведь сказано, что Бог даже волосы на нашей голове 자, счел. 머리털까지 세신다 그 말이 무슨 뜻이에요? А что означает, что Он сосчитал даже волосы на голове? 여러분 머리털 몇 개인 줄 아세요? Вы знаете, сколько волос на 자기 голове 머리 у вас? 몰라요. Нет, не знаем. 하나님은 머리털까지 세신다 그랬으니까 Но так как сказано, что Бог сосчитал даже волосы на голове у нас, 하나님 자녀의 구체적인 사정을 다 아신다 그 말이에요. это значит, 아주 작은 что 것까지. Бог даже самые мельчайшие потребности наши знает все. 그래서 무엇을 먹을까 마실까 입을까 하는 것들을 구하는 것은 이방인들이 하는 것이라 그랬습니다. И поэтому-то сказано, что есть, что пить и во что одеваться, этого ищут и люди миру. 이 모든 것이 다 이방인들이 구하는 것이라. Все это то, что ищут язычники. 하나님 자녀라고 하면서 Мы утверждаем, что я чадо Божие. 이방인처럼 살고 있구나, 생각하고 있구나, 행동하고 있구나 이 말입니다. Думаю точно так же, как язычники, точно так же действую и говорю. 그래서 먼저 그의 나라와 그의 의를 구하라. Поэтому сказано, ищите же прежде Царствие Его и правды Его, 그러면 이 모든 것을 너희에게 더하시리라. и все остальное приложится вам. 하나님의 나라를 구하고 Когда мы ищем Царствие Божие, 하나님의 의를 구하는 자, когда мы ищем правды Его, 하나님의 나라를 먼저 소유하고 мы вначале обладаем Царствием Божьим. 하나님 자녀답게 의로운 삶을 살아가는 구별돼서 의로운 삶을 살아가는 자에게는 И тот, кто, отделившись, живет достойно чада Божьего, 이 모든 것을 더한다 그랬죠. все остальное приложится. 이 모든 것이 뭡니까? А что это все остальное? 무엇을 먹을까 입을까 이거잖아요. Что есть, что пить. 자, 이거 다 약속해 주신 겁니다. Все 약속. это Бог нам уже 그런데 обещал. 우리는 못 믿죠. А мы не доверяем. 자, 그러니까 못 믿으니까 어때요? 내가 좀 해야 되거든요. Так как мы не доверяем Богу в этом вопросе, поэтому что? Надо самому что-то предпринимать. 하나님 딱 잊어버리고 Бога мы забываем. 교회도 다 잊어버리고 Забываем о церкви. 내가 하나님 자녀라는 것도 다 잊어버리고 Забываем о том, что я чадо Божие. 먹고 사는 일에 열심을 내봅니다. И усилия прилагаем, активно действуем, чтобы добыть себе на пропитание. 늪에 빠진 겁니다. Мы 늪, погрязли в болоте. 늪이라는 거 아시죠? Знаете болото? 한 번 빠지면 Когда попадешь в болото, 발 трясину, 빼보려고 하는데 발 빼보는데 мы стараемся оттуда выкарабкаться, то есть ногу 다른 хотим 발이 더 вынуть. 깊이 빠져요. Тогда вторая нога засасывается еще 그다음에 또 глубже. 이 발 디뎌 보는데 И другую ногу хотим вытащить, теперь и эта нога еще глубже. 늪 속에 уходит. 빠져가지고요 아무것도 하지 못하는 사람들이 있어요. Есть люди, которые погрязли в такой трясине и ничего не могут делать. 이방인과 같이 삽니다. И 이방인과 живут 같이.
так же, как и язычники. 자, 그러므로 내일을 일을 위하여 염려하지 말라. Не заботься о дне завтрашнем, 내일 일은 내일 염려하라 그랬습니다. потому что день завтрашний сам знает, что делать. 한날 괴로움은 그날로 족하다고 말씀하셨습니다. Бог сказал, если в этот день тебе неприятно, этим днем и успокоиться. 내일 생각하고 А не думайте о завтрашнем, не заботьтесь. 너무 멀리 생각해가지고 Если мы думаем о будущем далеком еще 염려를 하기 시작해요. и начинаем из-за этого переживать, 이거 이방인입니다. Это- 이방인처럼 행하는 거예요. язычники, то есть поступаем как язычники. 차라리 그 시간에 Лучше бы в это время. 하나님이 오늘 하루 동안에 주신 것을 감사하고 찬양하는 것이 유익할 겁니다. Намного полезнее было бы, если бы мы славили Бога, благодарили Его за то, что Он дал мне на сей день. 오늘 하루 동안에 내게 있는 것들을 감사하는 것, Благодарить за то, что сегодня есть у меня. 그런 것들을 공급해 주시는 하나님께 감사할 줄 알아야 됩니다. Мы должны уметь благодарить Бога, который все это дает мне. 그래서 감사가 없다면 А если нет благодарности, 찬양이 있을 수가 없겠죠. конечно, тогда не можем и славить Бога. 감사와 찬양이 없는 삶이라는 것은 А то, что жизнь наша без благодарности и хвалы Богу, 그리스도인의 삶이 아니잖아요. это не жизнь христианина. 이방인의 삶이잖아요. 마치. Это жизнь язычника. 그래서 그의 나라와 그의 의를 구하지 않는 거잖아요, 이게. А это и означает, что не ищем Царства Его и правды Его. 근데 중요한 사실은 Но важно, 어떤 상황 속에 있어도 в любой ситуации 하나님은 아신다는 사실입니다. Бог знает все. 다른 사람은 몰라요. Другие люди не знают. 내 고통을 다른 사람이 어떻게 알겠습니까? Как может другой человек понять мои 다른 страдания? 사람이 내 사정을 이해해 주기를 바라지 마세요, 처음부터. Поэтому изначально не ищите поддержки у других людей. 말하지 않으면 내 사정 아무도 모릅니다. Если я не расскажу о ситуации, которая у меня сложилась, никто не будет знать. 내가 도움이 필요해도 Если даже мне нужна помощь, 내가 원하는 만큼 도와주는 사람은 세상에 아무도 в 없습니다. этом мире нет ни одного человека, который мог бы оказать такую помощь, которую я хочу 왜? получить. 내 사정을 모르기 때문에. Потому что он не знает моего 근데 положения. 그리스도인은 무엇으로 만족해야 됩니까? Но христианин чем должен довольствоваться? 하나님께 부르짖으세요. Воззовите к Богу. 하나님은 다 아신다고 되어 있습니다. Потому что сказано, что Бог знает все. 여러분, 정말 하나님은 이 사실을 다 알고 계신다라고 믿는다면 그 사실이 여러분에게 참된 위로가 될 겁니다. Если вы действительно верите в то, что Бог знает все, то тогда это станет для вас поддержкой. 그래서 사람의 위로를 구하지 마십시오. Не ищите утешения у людей. 그 사람 속에 목사도 들어갑니다. И в число людей входит и пастор. 목사의 위로 그런 거 기대하지 마세요. Не ожидайте утешения, поддержки от пастора, 하나님의 위로만이 진짜 위로가 될 수 있는 потому 겁니다. что только поддержка Божия может быть для вас настоящим утешением. 로마서 8장입니다. Откроем послание к римлянам, 8 главу. 로마서 8장 32절입니다. 8 глава, 32 стих. Послание к римлянам, 8 глава, 32 стих. 195 страница. Послание к римлянам, 8 глава, 32 стих, 195 страница. Читаем. «Тот, который Сына Своего не пощадил, но предал Его за всех нас, как с Ним не дарует нам и всего?» 예수 그리스도를 우리에게 내어 주셨습니다. Иисуса Христа Он нам отдал. 십자가에 내어 주셨잖아요. Он отдал на крест. 모든 사람을 위해서 자기 아들을 내어 주셨는데 За всех людей Он отдал Сына 그 밖에 Своего. 다른 모든 것을 우리에게 은사로 주시지 않겠느냐? Неужели же Он не даст тогда всего другого во благо нам? 하나님께서 알고 계실 뿐만 아니라 Бог не только знает все, 필요한 것을 공급해 주십니다. Он нам дает то, что нам нужно. 근데 언제 하나님이 내게 공급해 주셨습니까? Но кто-то может спросить, когда это Он мне дал мне то, что надо? 나는 받은 적이 없는데. Я не получал. 왜 받은 적이 없다고 생각할까요? Почему человек считает, что он никогда не получал?
정말로 안 받아서 그렇게 말할 수 있습니다. Да, от того, что в действительности не получил, может так говорить человек. 하나님의 때가 있거든요. 하나님의 때. Потому что есть время Божие, 내가 пора 원하는 Божья. 때가 아니고 Не тогда, когда я хочу. 하나님이 가장 적당한 때에 주시기 때문에 Потому что Бог дает все в свое время, когда именно надо. 그때가 이르지 않아서 못 받았을 수가 있어요. Возможно, я не получил, потому что это время еще для меня не настало. 또 한 가지는요. А еще одно. 감각이 둔해서 От того, что чувствительность притупилась. 하나님은 분명히 주셨는데 Бог дал мне точно, 자기가 받은 줄조차 모르고 있을 수가 있어요. а человек, получив, не знает, что я это получил. 구원받은 사람도 그렇게 감각이 둔할 수가 있습니다. Даже спасенный человек может быть таким бесчувственным. 자, 그래서 우리는 생각해 봐야 됩니다. И мы должны подумать, 아들을 내어주셨다면 если Бог Сына отдал, 가장 중요한 사람을 내줬잖아요. 가장 ведь 중요한. самое дорогое, что есть у Бога, Он дал. 그러면 그 밖에 내주지 못할 게 뭐가 있겠습니까? Тогда что же, кроме этого, Он может не дать нам? 그래서 이스라엘 사람들에게 얘기합니다. Поэтому Он народу израильскому говорит, 하나님이 어떤 분이신지, какой Бог, 하나님이 역사 속에서 어떤 일을 이스라엘에게 행했는지 что делал Бог для народа израильского в истории человечества. 기억하라고 얘기하십니다. 기억하라. Помни об этом. 그래서 우리가 어려움 겪을 때 하나님을 기억하는 게 좋아요. И поэтому, когда мы в трудностях, мы хорошо, если мы будем помнить о Боге. 그래서 신명기 성경은요 한마디로 기억하라는 얘기입니다. И поэтому книга Второзакония, одним словом, это помни. 이스라엘 백성들에게 계속해서 하나님이 어떤 분인지 기억하라고 요구하십니다. Потому что народу израильскому Господь, Бог постоянно говорит, помни, какой Бог. 하나님이 어떤 분인지 정확하게 알고 기억을 해야 Когда мы точно знаем, какой Бог, и знаем об этом и помним, 그들이 어떤 길을 어떤 마음으로 걸어가야 될지 정확하게 알기 때문입니다. тогда человек будет знать, каким путем и как он должен идти. 신명기 7장입니다. Откроем Второзаконие, 7 главу, 17절에서 19절입니다. с 17 по 17절에서 19 19절. стихи. 예, 7장 7 глава, 17절에서 Второзаконие, 19 с 17 по 19 стихи. 198 страница. Второзаконие, 7 глава, 17 по 19 стихи, 198 страница. Читаем. «Если скажешь в сердце твоем, народы сии многочисленнее меня, как я могу изгнать их? Не бойся их, помни то, что сделал Господь Бог твой с фараоном и всем Египтом. Те великие испытания, которые видели глаза твои, знамения, чудеса, и руку крепкую, и мышцу высокую, с какими вывел тебя Господь Бог твой, тоже сделает Господь Бог твой со всеми народами, которых ты боишься». 자, 이제 가나안 민족과 가나안 땅에 들어가서 그 땅을 차지하기 위해서 전쟁을 해야 됩니다. Для того, чтобы вступить на землю ханаанскую и взять его во владение, надо было сразиться с народами, которые жили там. 그런데 당시에 가나안 부족들은 강한 민족이었습니다. Но в то время населявшие ханаанскую землю были люди воинственные 사람 숫자도 훨씬 많았습니다. и многочисленные. 무기도 훨씬 좋았어요. И орудия у них были намного лучше. 그래서 이 민족들이 나보다 많은데 И поэтому он говорит, этот народ многочисленнее, чем я. 내가 어떻게 그를 쫓아낼 수 있으리요? Как же я смогу изгнать их? 하나님께서 말씀하시면 두려워하지 말아라. Бог говорит, не бойся. 그러면서 하시는 말씀이 뭐예요? И что он еще говорит? 자, 가나안 땅에 들어가서 싸워야 되는 것은 지금 얼마 뒤입니다. Да, вступив на землю ханаанскую и начать сражение, это еще впереди предстоит. 그런데 누구를 기억하는 겁니까 지금? Но кого он должен сейчас помнить? 가나안과 전쟁을 해야 되는데 Он должен вступить в войну с Ханааном. 가나안이 얼마나 강한 군대인가를 생각하는 것이 아니고 Но надо при этом думать не о том, какое сильное войско у него, 뭘 생각하라는 а о 겁니까? чем надо думать. 하나님을 기억하라. 잘 기억하라. Помни о Боге. 즉 과거를 돌아봐라. То есть посмотри, что было, 하나님께서 너를 어떻게 인도를 했으며 как Бог тебя вывел, 너희를 이 순간까지 어떻게 이끌어 오셨는지를 생각해 봐라. как Бог вел тебя и довел до этого места. 그래서 여기 보면은
18절에 보면은 애굽에서 행하신 것을 바로와 온 애굽에서 행하신 것을 잘 기억하되 И поэтому в 18 стихе сказано, «Вспомни то, что сделал Господь Бог твой с фараоном и всем Египтом». 자, 가나안 민족이 강한 것을 생각하지 말고 Не думай о том, что силен народ, живущий на земле ханаанской, 오히려 하나님을 생각해라. но вспомни о Боге. 너희가 직접 보지 않았느냐, 경험하지 Не 않았느냐? видел ли ты, что сделал Бог? 큰 시험과 이적과 기사와 강한 손과 편팔을 기억하라. Те великие испытания, которые видели глаза твои, знамения, чудеса и руку крепкую и мышцу высокую. 이것이 우리가 해야 되는 겁니다. Это то, что мы должны сделать. 자, 기억하랍니다. 기억하라. Вспомни. 그래서 우리가 애굽의 마음이 올라올 때 И когда у нас мысли египетские подступают, 육신적인 마음이 올라올 때 когда плотские мысли подступают, 세상적인 마음이 올라왔을 때 내 когда все мирское вспоминаем, 눈에 보이는 것들을 붙잡지 말고 не держитесь за видимое нашему взору. 무엇을 생각하라고요? А о чем думать? 기억하라. Вспомни. 하나님이 어떤 분이신지. Вспомни, каков Бог. 그럴 때 비로소 마음에 평안이 찾아올 수 있다는 겁니다. Тогда ты обретешь душевный покой. 자, 기억하고 기억하라. Вспомни и помни. 하나님 알고 계십니다. Бог знает. 이스라엘이 목마를 때 반석을 쳐서 물을 주셨잖아요. Когда Израиль жаждал, из скалы Бог дал воду. 광야에서 만나와 메추라기를 주셨잖아요. И в пустыне Бог насыщал народ израильский, давал им манну и перепелов. 흉년이 들었을 때 Когда голод наступил, 그릿 시내가에서 엘리야를 까마귀를 통해서 먹이셨잖아요. он кормил же Илью, горе кормил через вор. 그것도 3년 반씩이나. И 3,5 года это продолжалось. 까마귀를 통해서도 먹이실 수 있는 분이기 때문에 Так как Бог тот, который даже с помощью воронов может накормить. 성경에 그런 내용들을 계속해서 기록해 두신 거거든요. Поэтому в Библии об этом написано во многих местах. 자, 하박국 성경 3장입니다. Откроем книгу пророка Аввакума, 3 главу. 하박국 성경 3장 17절에서 19절입니다. Аввакум, 3 глава, 3 глава, 17절에서 19절입니다. 17 по 19 стихи, 908 страница. Аввакум, 3 глава, 17 по 19 стихи, 908 страница. Читаем. «Хотя бы не расцвела смоковница, и не было плода на виноградных лозах, и маслина изменила, и нива не дала пищи, хотя бы не стало овец в загоне и рогатого скота в стойлах, но и тогда я буду радоваться о Господе и веселиться о Боге спасения моего. Господь Бог, сила моя, Он сделает ноги мои, как у оленя, и на высоты мои возведет меня». 내게 아무것도 없을지라도 Если даже ничего не будет у меня, 나는 여호와를 인하여 즐거워하며 나의 구원의 하나님을 인하여 기뻐하리로다. тогда я буду радоваться о Господе и веселиться о Боге спасения 주 моего. 여호와는 나의 힘이시라. Господь Бог, сила моя. 자, 언제 이와 같은 찬양을 한 겁니까? 언제? Когда он восхвалял так Бога? 자, 16절입니다. 16 стих. Читаем 16. «Я услышал, и вострепетала внутренность моя, при вести о сем задрожали губы мои, боль проникла в кости мои, и колеблется место подо мною, а я должен быть спокоен в день бедствия, когда придет на народ мой грабитель его». 다른 민족을 통해서 이스라엘을 치시겠다고 하나님이 말씀하셨고 Бог сказал, что, используя другой народ, он нападет на Израиль. 이건 변경될 수 없었습니다. И это неизменно. 그래서 많은 무리가 이스라엘을 치러 오는 그 환난 날을 내가 기다리고 있다. И поэтому я ожидаю день бедствия, когда многочисленный народ другой, чужой придет на мою землю. 죽을지도 모르는 위험입니다. То есть день бедствия, когда неизвестно, может быть, смерть тебя ожидает. 어떻게 하박국이 마음의 평안을 찾을 수 있어요? Как же Аввакум мог обрести душевный покой? 비록 무화과 나무가 무성치 못하며 Хотя бы не расцвела смоковница, 아무것도 없을지라도 если даже ничего не будет, 결국은 어느 쪽을 향해서 얼굴을 돌려야 되는 겁니까? но
конце концов, в какую сторону мы должны повернуть лицо свое? 쳐들어오는 큰 민족을 바라보는 것이 아니고 Не смотреть на то войско многочисленное грабителей. 하나님 쪽을 향해서 얼굴을 들고 Мы должны повернуть лицо свое к Богу 여호와는 나의 힘이시다. и сказать: Господь Бог, сила моя. 아직 구원해 주지도 않았는데 Он еще не совершил спасение. 여호와를 인해서 즐거워하고 구원의 하나님을 인하여 기뻐하리로다. Но и тогда я буду радоваться о Господе и веселиться о Боге 위험 중에 спасения моего. 아무런 소망이 없는데 В опасности нет никакой надежды. 그런데 하나님을 생각하니까 Но когда вспомнил о Боге, 마음이 평안할 수 있고 на душе покой, 위로를 받고 утешение получил через это. 찬양을 하는 겁니다. И поэтому славит Бога. 그래서 우리가 애굽의 마음이 솟아오를 때 И когда в наших душах появляются мысли о 육신적인 Египте, 수많은 생각들이 올라올 때 когда плотские мысли разные обуревают нас, 이건 언제나 우리에게서 하나님을 가리우기 때문에 все это всегда от нас скрывает Бога. 하나님이 가리워지면 А если Бог будет сокрыт, 태양빛이 가리워진 것과 똑같아요. точно так же, как солнечный свет закрыт, 마음이 어두워집니다. на душе тьма. 그때 내린 판단은 반드시 잘못된 거예요. И суждение, которое мы в такой момент, выводы, которые делаем, всегда неправильны. 여러분 마음과 생활 속에 В нашей жизни, в нашем сердце, 어두운 것이 있으면은요. если есть тьма, 하나님을 가리우는 것이 있으면 если есть что-то, что закрывает от нас Бога, 죄가 있으면 если есть грех, 기본적으로 그리스도인도 어두워집니다. тогда сам христианин становится темным. 생각이 어두워지고요. Мысли становятся такими темными. 마음이 어두워집니다. Сердце его становится черно. 그러면 반드시 실수하게 돼 있습니다. Тогда обязательно он совершает ошибку, 잘못된 선택을 합니다. делает неправильный выбор. 그것이 나중에 자기 삶에 큰 어려움으로 다시 돌아와요. И это последствия в жизни возвращается вновь большой трудностью. 주님은 빛이십니다. Бог есть свет. 우리의 생활이 빛 가운데 있어야 되고 И наша жизнь должна быть во свете. 우리의 생각이 빛 가운데 있어야 됩니다. И наши мысли должны быть во свете. 여러분, 하나님을 가리우는 것이 조금이라도 들어오면 Если хоть что-то, что закрывает от нас Бога, входит, 잘못된 습관, дурные привычки, 반복적으로 범하는 죄, грех, который мы, повторяя, совершаем, 양심에 꺼리는 행동들, и действия наши, которые вызывают укоризну совести в нас. 아무 일이 없는 것 같지만 Хотя кажется, подумаешь, ничего не 그 происходит. 사람은 어둡기 때문에 Но так как такой человек, он во тьме, 선택을 할 때 잘못해버려요. 선택을 할 때. он при выборе делает неправильный выбор. 그 분명하게 그렇습니다. 그 법칙과 같은 Обязательно 거예요. так и бывает. Это подобно принципу. 그래서 애굽의 마음이 솟아오를 때는 И когда мысли египетские входят в нас, 어려운 상황에 처했을 때는 когда мы в трудных ситуациях, 어느 쪽으로 고개를 돌려야 됩니까? в какую сторону мы должны повернуть свои 하나님 голову? 쪽으로 향해서 얼굴을 들어야 되는 Мы 거예요. должны лицо свое повернуть в сторону Бога. 이것은요 언제나 예나 지금이나 똑같습니다. Это всегда, в прошлом ли, сейчас ли, так. 자, 이 사람들이 이렇게 불평불만했을 때 Когда люди вот так негодовали и роптали, 하나님께서 어떤 행동을 취하셨습니까? как поступил Бог? 자, 본문 한번 봐보세요. Давайте обратимся к основному нашему тексту. 자, 모세가 여호와께 부르짖었더니 25절입니다. В 25 стихе сказано: «Моисей возопил Господу, 여호와께서 그에게 한 나무를 и 지시하시니 Господь показал ему дерево». 자, 나무 하나를 가리켰습니다. То есть показал ему дерево одно. 그 나무를 물에 던졌습니다. И когда он бросил его в воду, 거기서 물이 달아졌다 и 그랬습니다. вода сделалась сладкою. 자, 나무 하나를 던졌는데 Одно дерево бросил в воду. 쓴 물이 단물로 바뀌었어요. 쓴 물이 단물로. Вода, которая была горькой, стала 여기 сладкой. 나무가 뭘까요? А что это за дерево? 이게 무슨 나무일까요? Что за дерево? 사과나무일까요? Яблоня? 단풍나무일까요? Или же миндаль? 감나무일까요? Или же фурма? 모르겠습니다. Не знаю. 성경이 말하지 않습니다. Библия не говорит об этом. 그런데
쓴물을 단물로 바꾸는 나무라고 했거든요. Но сказано, что дерево, которое горькую воду превратило в сладкую. 자, 성경에 나무 얘기가 많이 나옵니다. В Библии очень часто мы сталкиваемся с рассказами о деревьях. 아브라함이 이삭을 번제로 바칠 때 Когда Авраам Исаака хотел принести в жертву Богу, 이삭에게 지워준 번제 나무가 있죠. есть дерево, которое принесло спасение Исааку. 십자가를 지고 가는 하나님의 아들 예수 그리스도의 그림자거든요. А это является символом Иисуса Христа, который нес крест свой. 그래서 쓰디쓴 그 죽음의 물에 И в воде, которая была такой горькой, 자신 전체를 던진 예수 그리스도를 얘기하고 있는 겁니다. Иисус Христос, который всего себя в эту воду полностью окунул. 우리 구원을 위해서 쓴 잔을 마신 예수 그리스도를 말하고 있습니다. Говорится об Иисусе Христе, который ради нашего спасения испил самую горькую чашу. 자, 나무 그러면 얼른 십자가 생각나잖아요. Когда мы слышим слово «дерево», сразу же что на мысль приходит? Крест. 이 악한 세상 속에 В этом мире зла 하나님께서 한 나무를 던지신 거예요. Бог бросил в этот мир зла одно дерево. 자기 아들을 십자가에 내어주시기까지 하신 겁니다. Он отдал Сына Своего Единородного до креста, до смерти на 쓴물이 кресте. 즉시 단물로 바뀌었습니다. И вода горькая сразу же превратилась в сладкую. 예수 그리스도께서 십자가에 달리셨을 때, 돌아가셨을 때 Когда Иисус Христос был распят на кресте, 소망 없는 삶이 жизнь безнадежная 소망의 삶으로 바뀐 겁니다. преобразилась в жизнь, имеющую 쓴물이 단물로 надежду. 바뀌어버린 거예요. То есть горькая вода превратилась в сладкую. 이 고통 많은 세상 속에서 В этом мире полном страданий, 수고와 슬픔만 있는 세상 속에서 мире, который полон горечи, страданий, 참된 소망을 갖게 된 것을 얘기하고 있는 겁니다. мы обретаем настоящую надежду. 이건 우리에게 한 가지를 더 얘기하고 И 있습니다. также этот случай говорит нам еще об одном. 하나님이 자신의 독생자를 우리를 위해서 내어 주셨잖아요. Бог своего Сына Единородного отдал ради нас. 쓴물에 나무를 던진 겁니다. И тем самым Он бросил горькую воду дерева. 우리는 거기서 단물을 얻을 수가 있었습니다. И мы могли теперь воду сладкую в нем найти. 이제 우리는 И теперь мы, 우리 자신이 스스로 쓴물 위에 던져져야 된다는 사실 아십니까? знаете ли вы о том, что теперь мы сами должны себя бросить в эту горькую воду? 우리 자신을 쓴물에 던지지 않을 때는 Когда мы не бросаем себя в горькую воду, 단물은 얻을 수 없습니다. не получим сладкой воды. 내가 수고하고 희생하지 않으면 Если я не буду жертвовать и не буду трудиться, 한 영혼도 얻을 수가 없게 돼 있어요. не смогу ни одной души обрести. 예수님이 한 알의 미랄로서 돌아가셨을 때 Господь Бог, будучи одним зерном пшеничным, умер. 그에 뒤따르는 수많은 결과들이 있었던 것처럼 Но за этой смертью были очень много разных. 우리가 사는 이 세상 속에서 И в этом мире, в котором мы сейчас живем, 복음을 전하고 한 영혼을 건지기 위해서는 для того, чтобы благовествовать и одну душу привести ко спасению, 반드시 내 자신을 던져야 됩니다. обязательно надо себя самого бросить. 수고해야 됩니다. Нужно потрудиться, 희생해야 됩니다. жертвовать, 시간을 희생해야 되고요. жертвовать временем. 필요하다면 물질도 희생을 해야 되고요. Если есть необходимость, жертвовать и своим состоянием. 많은 눈물을 흘려야 될 겁니다. 어쩌면 Мы 많은 должны 눈물을. пролить иногда и слезы. 어떤 사람은 쉽게 구원받습니다. Некоторые легко получают 어떤 спасение, 사람은요 수십 년이 걸립니다. а для некоторых на это требуется несколько десятков лет. 그 사람을 위해서는 수십 년의 눈물과 수고와 희생이 뒤따르는 거예요. А для этого человека, за этого человека нам нужно несколько десятков лет, значит, трудиться и проливать слезы. 주님이 쓴물에 던져졌던 것처럼 Точно так же, как Господь был брошен в горькую воду, 우리도 쓴물에 자신을 던져야 된다는 사실을 말하고 있습니다. означает, что и мы должны также себя бросить в эту горькую воду. 전도서 11장입니다. Откроем книгу Екклесиаст, 전도서 11장 11 1절입니다. глава, 1 стих. Екклесиаст, 11 глава, 1 стих.
673 страница. Екклесиаст, 11 глава, 1 стих, 673 страница. 1절, 2절입니다. Первых два стиха прочитаем. Читаем. «Отпускай хлеб твой по водам, потому что по прошествии многих дней опять найдешь его. Давай часть 7 и даже 8, потому что не знаешь, какая беда будет на земле. 너는 네 식물을 물 위에 던지라. Хлеб свой бросай по водам, отпускай по водам». 내 거를 던지지 않으면 얻을 수가 없어요. Если мы свое не отпустим, не отдадим, то не сможем обрести. 그러면 여러 날 후에 도로 찾을 것이라고 약속하셨습니다. Потому что сказано, по прошествии нескольких лет найдешь опять. 6절입니다. Так, а теперь 6 стих читаем. 6 стих. «Утром сей семя твое, и вечером не давай отдыха руке твоей, потому что ты не знаешь, то или другое будет удачнее, или то и другое равно хорошо будет». 아침에도 씨를 뿌리고요. Утром надо сеять семя, 저녁에도 손을 거두지 말라 и 그랬죠. вечером не давать покоя рукам своим. 우리는 무엇이 잘 될는지 잘 알지 못하기 때문에 그렇습니다. Потому что мы не знаем, чем добьемся успеха. 시편 125편입니다. Откроем Псалом 125편 125. 5절 6절입니다. Псалом 125, 5-6 стихи. 아마 6절 7절이 될 수도 있겠습니다만 마지막 두 절입니다. 5-6 стихи. 631 страница. 125 Псалом, 5-6 стихи, 631 страница. Читаем. «Сеявшие со слезами будут пожинать с радостью, с плачем несущие семена возвратятся с радостью, неся снопы свои». 자, 눈물을 흘리며 씨를 뿌리는 자는 기쁨으로 거두리로다. «Сеявшие со слезами будут пожинать с 자, радостью». 우리가 씨를 뿌리는 거는요. Сеять семя 자, 쉬운 일이 아닙니다. не простая задача. 눈물을 흘리며입니다. Со слезами. 울며 씨를 뿌리러 나간다 그랬죠. Несущие семена с плачем. 기쁨으로 거둘 뿐만 아니라 정녕 기쁨으로 그 단을 가지고 돌아오리로다. 그랬습니다. Возвратиться с радостью, неся снопы свои. 그러니까 많이 수고하고 많이 희생한 곳에 Там, где больший труд наш и большая жертва, 많은 결실이 있는 겁니다. 실제로. то и на самом деле и урожай будет больше, богаче. 결과는 사실은 결과를 얻는 것은 시간의 문제입니다. А в конце концов добиться результата, на это требуется время. Зависит от 하나님의 времени. 큰 시간 속에서 보면 Если рассматривать с позиции Божьего времени, 우리가 보내는 시간은 짧지만 хотя время, которое мы на этой земле живем и проводим, оно 우리가 коротко очень, 우리의 작은 수고 하나도 но малейшие наши усилия, 그런 것들이 계속해서 더해지면 когда эти усилия накапливаются, собираются, 기쁨으로 주님이 돌려주시는 겁니다. то Бог все это возвратит радостью. 우리에게 구원의 역사가 더딘 것은요. То, что дела спасения запаздывают для нас, 그만큼 우리의 수고와 희생이 적다는 얘기입니다. это означает, что настолько мало наше усилие, наша жертва мала. 그게 사실입니다. Это действительно. 수고하고 희생이 적기 때문에 Так как очень мало мы трудимся и жертвуем, 구원의 역사를 더디 보는 겁니다. поэтому мы очень медленно двигаются дела спасения для нас. 우리는 어떤 현실입니까? А мы как? 1년에 몇 사람 Мы считаем, за год несколько человек. 정말 1년에 몇 사람을 건지기도 어려운 상황입니다. У нас состояние такое, что ситуация так сложилась, что даже несколько человек в течение года привести к спасению сложно. 사람들이 도무지 들으려고 하지 않습니다. Потому что люди не хотят слушать. 세상은 점점 악해져 갑니다. А мир становится все более жестоким. 그건 그 사람들 책임입니다. Это их ответственность. 근데 우리가 하나님 앞에서 져야 될 책임은 뭐예요? Но какова наша ответственность перед Богом? 우리의 수고가 적어서 От того, что наши усилия незначительны. 우리의 희생이 적어서 Потому что мы мало жертвуем. 혹은 없어서
или же совсем не жертвуют. 그러니까 한 사람이 구원받으려면 Для того, чтобы один человек получил спасение, 많은 수고와 희생이 있어야 되는데 необходимо, чтобы большие наши усилия и жертвенность наша была. 우리가 한 해 동안의 수고 전체가 수고하고 희생한 것이 То, что мы в течение всего года совместно жертвовали и трудились, 한 사람이 구원받기에도 부족하다는 얘기 아닙니까? не означает ли, что таких наших усилий недостаточно даже для того, чтобы одному человеку получить спасение? Не означает ли это? 제가 지나치게 비판적으로 말씀드리는 것인지 모르겠지만 Не знаю, может быть, я слишком критически сужу, 한 측면에서 보면 그런 부분이 있다는 겁니다. 한 측면에서 но 보면 я просто 그것이 хочу 전부는 сказать, 아니겠지만 конечно, это не все, но на самом-то деле с какой-то позиции рассматриваешь, если, то это так выглядит. 우리가 하나님 앞에서 책임져야 될 부분은 То, что мы должны пред Богом отвечать за что, 내 모습이잖아요. 내 모습. это я, мой облик. 그래서 우리는 교회에 즐거운 이야기를 들으러 오는 것이 아니고 И мы в церковь приходим не для того, чтобы радостные вести услышать. 우리에게 정말로 필요한 얘기를 듣기 위해서 오는 Мы 거잖아요. приходим сюда для того, чтобы услышать именно то, что нам нужно. 나무가 쓴물에 던져진 것처럼 Точно так же, как дерево было брошено в горькую воду. 내 삶을 던지지 않으면 Если мы свою жизнь не бросим, 건지지 않습니다. 건지기 어렵습니다. то тогда сложно будет и спасти. 자, 게하시하고 엘리사의 차이가 뭐예요? В чем разница между Елисеем и Гиезием? 게하시는 지팡이 가지고요. Гиези взял посох и пошел впереди. 그냥 죽은 아이 위에다가 놓기만 했어요. И просто положил этот посох на лицо ребенка умершего. 근데 엘리사는요. А Елисей? 그 아이 위에 온몸을 던졌어요. 온몸을. А Елисей полностью сам распластался над этим ребенком. 간절한 마음으로 С искренним сердцем. 자신 전체를 준 거잖아요. Он всего себя отдал. 그 아이가 살아나는 거잖아요. И ребенок ожил. 게하시하고 차이점이 그겁니다. Вот в чем разница с Гиезием. 한 사람이 구원받는 것을 보려면 Если мы хотим увидеть спасение одного человека, 입술에 말로만 해서 그치면은요 구원받기 아주 어렵게 돼 если 있어요. мы только на словах будем благовествовать и на этом остановимся, то очень сложно будет добиться. 그 사람이 마음을 얻으려면은요 Если мы хотим сердце человека склонить в свою сторону, 짧은 시간에 되지 않습니다. за короткий срок это не получится. 한 사람과 관계를 맺어갈 때 그 Когда мы строим отношения с одним человеком, 사람의 마음을 얻으려면 для того, чтобы завоевать сердце этого человека, 시간이 필요합니다. 시간이. нужно время. 여러 많은 시간 속에서 Много времени надо 그 использовать. 사람 на это. 마음을 얻기 위해서 여러 가지 측면에서 노력을 해야 되는 것이 맞는 И 거죠. мы должны разными способами, используя разные методы, должны действовать. 그러니까 말부터 하지 말고 Не сразу все высказывать. 말씀 듣자 이것부터 먼저 하지 말고요. Не начиная с того, пойдем послушаем слово. 계획을 세워서 Мы должны спланировать. 그 사람 마음을 사야 돼요. Вначале вы должны подкупить его душу. 마음은 얻지도 못하면서 А мы еще душу его не завоевали. 자, 입으로만 하면 무슨 소용이 있냐고요. Если только на словах будем говорить, какой толк от этого? 그거는 간절하게 전도하는 것이 아닙니다. Это не будет искренним 우리는 благовествием. 마음을 얻지 못하면 사람들의 마음을 얻지 Если 못하면 мы не сможем обрести сердце человека, 아무것도 얻지 못합니다. то тогда ничего не обретем. 설령 말씀을 듣는다고 하더라도 Даже если человек придет и послушает слово, 마음을 얻지 못하면 если мы не приобрели его сердце, 그 사람은 곧 떠나갑니다. то такой человек вот-вот уйдет. 틀림없이 그렇습니다. Непременно так. 그래서 우리 전체를 드려야 되는 거, 우리 И 전체. поэтому мы всего себя должны отдать. 자, 그래서 주님 전체를 우리에게 주신 겁니다. И поэтому Господь всего себя отдал нам. 자, 레위기 성경에 제사가 나오잖아요. 희생 제사. В книге Левит есть образы жертвоприношений. 아무것도 버리는 게 없어요. Нет ничего, что при жертвоприношении 모든 것을 выбрасывается. 불태우잖아요. 모든 Все 것을. сожигается. 자, 그와 같은 희생이 필요한 Вот 겁니다. такая вот жертвенность необходима. 그래서 시편 125편에 보면 울며 씨를 뿌리러 나간다고 되어 있습니다. И Псалом 125 гласит: «Сеявший со слезами».
자, 본문 찾아보시죠. Вернемся к нашему контексту. 자, 물이 달아졌습니다. Вода стала сладкой, 자, 그런데 그걸로 끝이 아닙니다. но на этом не конец. 자, 하나님께서요 이제 물을 단물로 바꿔 주셨어요. Бог превратил горькую воду в сладкую. 자, 그 다음에 시험이 끝났을까요? И после этого что? Испытания закончились? 아닙니다. 보면은 반복해서 시험이 있을 것을 미리 말씀하십니다. Нет. А Господь говорит, что будут и дальше испытания. 자, 25절 한번 읽어보시죠. 25 стих прочитаем. Моисей возопил Господу, и Господь показал ему дерево, и он бросил его в воду, и вода сделалась сладкою. Там Бог дал народу устав, закон, и там испытывал его. 자, 단물로 바꿔 주신 다음에 После того, как воду сделал сладкою, 그들을 위해서 법도와 율례를 정하셨습니다. он дал народу устав и закон, 즉 하나님의 말씀을 주셨습니다. то есть дал Слово Божие. 하나님의 말씀을 허락하셨을 때 Когда Слово Свое он дал им, 그들은 시험대에 서는 겁니다. 시험대. они встали на путь испытания. 말씀의 시험대에 세우시는 겁니다. 하나님이. То есть Бог испытывает Словом Своим. 자, 그래서 우리도 마찬가지입니다. То же самое и мы. 우리가 말씀을 통해서 구원받습니다. Мы по Слову Божьему получаем спасение. 그리고 어떻게 살아야 될지 또 하나님께서 말씀하시고 기록해 두셨습니다. И также Бог написал все, как мы должны жить дальше. 여러분 아십니까? Вы знаете, 여러분이 성경을 읽을 때 когда вы читаете Библию, 하나님은 여러분을 시험하십니다. Бог испытывает вас. 여러분 성경을 손에 잡고 있다면 Если вы держите в руках Библию, 여러분은 하나님의 시험을 받고 있다고 생각해야 됩니다. вы должны мыслить, что я прохожу испытание Божье. 이스라엘 백성이 그러했습니다. Вот так было с народом Израиля. 한 해 동안에 1년에 한 번 읽어야지. Мы говорим, надо за год прочитать один раз. 그것도 안 하는 사람은 뭐 얘기할 필요 없고요. Конечно, мы не будем даже говорить о тех, кто и этого не делает. 그리스도인이 성경을 1년에 한 번도 안 읽는다. Христианин за год даже ни разу не прочитает Библию. 그 всю. 사람하고 무슨 신앙을 얘기하겠습니까? Как говорить с таким человеком о вере? О какой вере 그 говорить 사람하고 с таким 무슨 человеком? 신앙의 경험을 얘기하겠습니까? Как говорить с таким человеком об опыте веры? 그 사람하고 무슨 교제를 하겠냐 그 말이에요. О чем общаться с таким человеком? 아무도 여러분에게 묻지 않습니다. Никто вас не спрашивает. 그런데 하나님은 우리에게 말씀을 주셨습니다. Но Бог дал нам Слово. 그런데 하나님이 우리에게 말씀을 주셨을 때는 Когда Бог дает нам Слово, 하나님께 시험 보고 있다는 사실을 알아야 됩니다. мы должны знать о том, что Бог нас испытывает. 쓴 물을 단물로 바꿔 주셨습니다. Бог горькую воду сделал 한 сладкой. 개인에게 적용을 해보면 Если мы применим это к одному человеку, 악한 죄인이 злодей, 십자가로 말미암아서 하나님 앞에서 의로운 자로 바뀐 겁니다. благодаря кресту Иисуса Христа стал праведником. 진정으로 가치 있는 사람이 된 겁니다. 하나님 앞에서. То есть он пред Богом стал ценным. 그 사람에게 하나님이 말씀을 주십니다. И такому человеку Бог дает 단물로 слово. 바꿔 주시고 율례와 법도를 주셨잖아요. Потому что Бог сначала воду сделал сладкую, а затем дал уставы и закон. 그 다음에 그들을 시험하실세 이렇게 돼 있어요. И далее сказано, и там испытывал его. 자, 뭘 시험했습니까? И как он испытывал? 그 다음에 쭉 읽어보시면은 Если вы дальше прочитаете, 26절에 너희 가라사대 너희가 너희 하나님 나 여호와의 말을 청종하고 и в 26 стихе сказано, «И сказал, если ты будешь слушаться гласа Господа, Бога твоего», 하나님 말씀을 듣는 겁니다. то есть 듣고 따라가는 겁니다. слушать Слово Божие и следовать, 그 다음에 나의 보기에 의를 행하며 и делать угодное пред очами Его, 내가 자기 자신 아니고요. не пред очами моими, 하나님이 보시기에 의롭게 생활한다 그 말입니다. а 의로운 пред 거. очами Божьими делать угодное. 그 사람은 어떻게 해요? И что будет с ним? 애굽에 내린 그런 재앙이 내리지 않는다고 돼 있습니다. «Не наведу на тебя ни одной из болезней, которые навел я на Египет». 자, 그래서 우리가 중요한 거는 И важное, 하나님의 말씀을 받은 사람은 человек, который получил Слово Божие, 거듭난 사람은 рожденный свыше, 하나님 말씀의 시험 앞에 서 있다는 사실을 기억할 필요가 있습니다. ему 말씀의 시험. необходимо помнить о том, что он стоит теперь перед экзаменом или перед испытанием
Словом Божьим. 기록된 모든 말씀으로 하나님은 우리가 어떠한 사람인지 알기 원하십니다. Бог через все написанные слова свои хочет понять, какой я человек. 내 마음이 하나님 앞에서 어떠한지 말씀을 통해서 알기 원하십니다. Он желает через Слово Свое понять, каково мое сердце. 듣는 거 중요합니다. Слушать очень важно. 그런데 듣고 행하는 건 더 중요합니다. Но важнее, если мы, слушая, еще и действуем. 읽는 거 중요합니다. Читать важно. 근데 읽고 행하는 건 더 중요합니다. Но более важно, когда мы читаем и поступаем. 그 말씀대로 행하느냐를 통해서 하나님이 내 마음을 보시고 나를 시험하시는 겁니다. Потому что Бог через то, поступаю ли я по Слову Божьему, через это Он испытывает меня, каково сердце. 이스라엘에게 마라의 시험이 있었습니다. Для Израиля было испытание мерою. 근데 이거 한 번으로 끝나는 거 아니에요. Но это не закончилось одним разом. 계속해서 하나님은 내 마음을 새롭게 하시기 위해서 마라를 허락하시는 거예요. Господь Бог для того, чтобы обновить мое сердце, Он постоянно посылает такую меру. 어느 수준에 이르기까지요? До какой степени? 고난 중에서도 기뻐하는 수준에 이르기까지. До той степени, когда мы достигнем того, что даже в страданиях сможем радоваться. 거기까지 이르기 전까지 그치지 않을 겁니다. Пока мы не добьемся этого, Бог не остановит испытаний. 그냥 고난을 견디는 정도가 아니고 Не просто перенести испытания, 고난 가운데서 주님께 감사하고 찬미하는 그 기쁨의 수준까지 이를 때입니다. до той поры, пока мы не достигнем того, что даже в страданиях будем благодарить Бога и славить Его. 로마서 5장입니다. Откроем послание к римлянам, 5 главу. Послание к римлянам, 5 глава. 로마서 5장 2절에서 4절입니다. 5 глава, со 2 по 4 стихи. 192 страница. Послание к римлянам, 5 глава, со 2 по 4 стихи, 192 страница. Читаем. «Через которого верою получили мы доступ к той благодати, в которой стоим, и хвалимся надеждой славы Божией. И не сим только, но хвалимся и скорбями, зная, что от скорби происходит терпение, от терпения опытность, от опытности надежда». 여기 보면은 우리가 하나님의 영광을 바라고 기뻐합니다. 하나님과 화평을 누리고 Мы, будучи в мире с Богом, мы славим Его и 즉 우리가 радуемся. 구원받고 하나님과 화목한 관계가 되었다는 것을 즐거워합니다. То есть мы радуемся тому, что мы получили спасение и примирились с Богом. 근데 이것만 있는 게 아니에요. Но не только это. 다만 이뿐 아니라 Не только это. И не 우리가 сим 환난 только. 중에서도 즐거워한다. Но хвалимся и скорбями, 왜 환난을 통해서 우리의 소망이 부끄럽지 않게 되기 때문에 зная, что от скорби происходит терпение. То есть не будет стыдно. 환난을 통해서 우리는 인내와 연단과 소망을 이루어 가기 때문에 Потому что от скорби происходит терпение, от терпения опытность и от опытности надежда. 그래서 환난 중에서도 즐거워할 수 있는 것이 그리스도인입니다. Христианин – это тот, который и в скорби может радоваться. 야, 수준 높다. Да, планка слишком высока. 아이고 이렇게 그 수준이 높아서 우리가 어떻게 이걸 행해? 우리 같은 사람이. Настолько планка высока, как же такой человек, как я, может дойти до такой планки? 그거는 목사님들이나 Это возможно только пасторам, 장로님들이나 пресвитерам. 그러면 하나님이 거짓말 하셨다는 얘기입니까? Означает ли тогда, что Бог обманывает? 하나님이 목사를 위해서 성경을 기록했습니까? Бог написал Библию для пастора? 이거는요. 누구나 할 수 있는 일을 말씀하신 거예요. 누구나 할 수 있는 일. Бог 그리스도인이면 сказал о том, что возможно для каждого христианина. 정말 거듭났다면 Если ты в действительности рожден свыше, 이와 같은 말씀이 여러분의 삶에서 현실이 될 수 있기 때문에 말씀하신 거예요. и такие слова могут в вашей жизни быть явью, и поэтому Бог и говорит об этом. 그래서 하나님이 말씀을 주시고 그들에게 시험이 있을 것을 계속해서 얘기를 했습니다. И Бог говорит, что дает им слово, и будут испытания. 여러분 시험이 계속되는 거 아니에요.
испытания не означает, что они будут бесконечны. 고난이 계속되는 거 아닙니다. Страдания не бывают бесконечными. 아브라함 생각해 보세요. Вспомните Авраама. 우리가 이 땅에 사는 동안 죽도록 고난 받을 각오는 돼 있어야 되지만 Хотя мы должны быть готовыми к тому, что пока живем на этой земле, мы будем страдать даже до смерти. 피곤해서 실족지 아니하도록 Но для того, чтобы от усталости, от того, что невыносимо их, мы не отпали от Бога, 시시때때로 하나님은 엘림이라는 곳을 우리에게 주시는 거예요. 엘림을 Бог 주시는 거예요. нам дает Елим. 그리고 궁극적으로 결과적으로 И в итоге 하나님께서는요 우리를 시험하시지만은 우리를 치료하신다고 얘기하셨어요. Бог, хотя нам дает испытания, но Он и исцеляет нас. 그러니까 그리스도인이 어려움을 겪는 것에는 답이 있는 거예요. 답이. И поэтому то, что христианин переживает страдания, в этом есть ответ. 방법은요. А способ? 하나님의 말씀을 듣고 그 말씀대로 행하는 것에 있습니다. Ответ состоит в том, чтобы мы, слушая Слово Божие, поступали по Слову Божьему. 그랬을 때 거기에서 벗어날 수 있는 거예요. И тогда мы можем отойти от этих скорбей. 우리는 그렇게 안 합니다. Но мы так не поступаем. 문제가 딱 생기잖아요. Как только проблема возникает, 어떻게 하면 이 문제를 풀 것인가? мы сразу все силы. Как бы решить эту проблему? 기도도 이 문제를 푸는 것에만 집중. То есть все внимание только концентрируется на том, чтобы сейчас мгновенно решить эту проблему. 방향이 잘못됐습니다. Направление не то. 내가 할 수 있는 일을 최선을 다해서 하지만 Хотя я делаю все, что в моих силах, 그 다음에는 어딜 봐야 돼요? но куда я должен посмотреть? 이 어려운 일을 봐서 문제가 풀리질 않아요. От того, что я смотрю на эту трудную ситуацию, не означает, что эта проблема решится. 하나님을 향해서 서야 돼요. Я должен повернуться лицом к 그리고 Богу. 내 삶을 하나님 말씀에 순종하는 쪽으로 이렇게 쭉 체크를 해야 되는 겁니다. И всю свою жизнь проводить так, чтобы по Слову Божьему все соответствовало. 그랬을 때 문제가 풀리게 돼 있습니다. Тогда проблемы решаются. 왜? 그럴 때 하나님께서 여호와 랍바 Почему? Потому что тогда Бог для меня станет Богом Иегова Раб. 랍바 뭐야? 치료하시는 하나님입니다. Бог 치료하시는 하나님. исцеляющий. 치료해 주시는 하나님이라 Бог, 그랬습니다. который целитель. 여기도 보면은 지금 나는 너희를 치료하는 여호와다 그랬거든요. И здесь сказано, что я Бог исцеляющий. 하나님은 내 모든 문제를 풀어주는 의사로서 함께 있는 겁니다. Бог рядом с нами, как доктор, который исцеляет нас от всех 그래서 болезней. 나는 너희를 치료하는 하나님이라 그랬습니다. И поэтому Бог говорит сам о себе: «Я целитель твой». 그래서 원문에 여호와 랍바 히브리 말로 이렇게 적어져 있어요. А в основном тексте написано о том, что Иегова Рапа. 자, 해결책이 뭐예요? Где сборник ответов? 내 여호와의 말을 청종을 하고 의를 행하며 Когда я буду слушать Слово Божие и делать угодное 내 перед очами 계명에 귀를 Его, 기울이면 и внимать заповедям Его, 그러면 치료된다 그랬거든요. и тогда я исцелю тебя. 그래서 우리가 계속해서 말씀의 시험대 앞에 서지만 И всегда, хотя мы стоим на пути испытаний, 어려울 게 없어요. но нам ничего не трудно, 우리가 не сложно. 신앙생활을 할 때 조금 단순해질 필요가 있어요. 단순해질 И 필요가. поэтому, когда мы ведем жизнь в вере, надо на это смотреть попроще. 문제 생기면 Когда проблемы возникают, 하나님 말씀에 더 순종하는 쪽으로 삶을 가져가요. тогда ведите жизнь более соответственнее Слову Божьему. 그때 하나님이 여호와 랍바가 되시는 거예요. 치료하는 Тогда 하나님이 되는 거예요. Бог станет для меня Богом-целителем. 자, 그것이 비결입니다. 일종의. Это является одной из тайн. 하나님은 아프게 하시다가도 싸매시는 분입니다. Потому что Бог, хотя и раны дает, но Он и обязывает их. 상하게 하시다가도 그 손으로 고치시는 분이라고 성경에 기록이 되어 И в 있습니다. Библии сказано, что Он допускает, чтобы раны были у нас, но Он тот, который обязывает эти раны. 감당할 시험만 주신다 그래서 И 감당할 также 시험. сказано, что Он дает нам испытания столько, сколько можно снесть. 그리고 피할 길도 주신다고 얘기를 И 하셨기 дает 때문에. пути отступления. 자, 근데 중요한 거는요. 피할 길을 주시는 분이 누구예요? Но важность в том, кто дает пути отступления. 하나님이십니다. Бог. 근데 우리는 어떻게 해요? А мы как? 내가 내 손으로 피할 길을 만들려고 해요. Мы хотим сами своими руками
вот этот путь к отступлению подготовить. 물론 아무것도 안 해도 된다는 얘기 아닙니다. Но это же отнюдь не означает, что я ничего не должен делать. 언제나 우리는 내 편에서 해야 되는 일을 100%다 해야 됩니다. Всегда мы должны все, что должны делать, делать все на 100%. 그래도 안 되면 Но если и тогда не получается, 그건 하나님이 해주셔야 되는 일이기 때문에 тогда это означает, должен сделать Бог. 하나님이 피할 길을 내주시는 거예요. И поэтому Бог даст путь отступления. 근데 자기 손으로 계속 만들어 가니까 문제가 커져가는 거고요. Но 벗어나지도 проблема 못하는 거예요. возникает от того, что мы продолжаем действовать своими силами. 자, 그래서 하나님은 치료하는 하나님이다 그랬습니다. И сказано, что Бог целитель. 그래서 본문 27절 읽어봅시다. Давайте прочитаем 27 стих. «И пришли в Елим, там было 12 источников воды и 70 финиковых дерев, и расположились там станом при водах». 자, 그들이 엘림에 이르렀습니다. Они дошли до 자, Елима. 우리가 생각을 해봅시다. Давайте подумаем. 하나님이 왜 이스라엘 백성들을 마라로 데리고 가셨을까요? Почему Бог привел народ израильский к Мере? 광야에 들어가면 Когда входишь в пустыню, 물이 필요하다는 것을 아셨습니다. 하나님은. Бог знает, что для тех, кто в пустыне, нужна вода. 그래서 하나님은 물 있는 쪽으로 그들을 데려가신 거예요. И поэтому Бог вел их туда, где есть вода. 물이 어디가 있습니까? А где вода? 엘림에가 В 있습니다. Елиме. 그러니까 엘림으로 데려가기 위해서 통과해야 되는 지름길 속에 마라가 있었던 거예요. И для того, чтобы дойти до Елима, нужно было пройти и через Меру. 하나님이 마라를 통과하신 근본적인 이유가 뭐냐? В чем причина того, что Бог провел их через Меру? 물샘 12과 종려 70주가 있는 엘림으로 데려가려고 마라로 들어선 거다 그 말이에요. Он ввел их через Меру для того, чтобы они дошли до Елима, где есть источник 12 вод. 그것이 가장 짧은 길이었던 거예요. Этот путь был короткий. 근데 하나님 뜻은 헤아려 보지도 않고 Но они волю Божию даже не посчитали. 아직 свою волю. 엘림까지 가지도 않았는데 Еще не дошли до Елима, 마라에서 불평불만 하는 거예요. но уже в Мере начали роптать. 아이 썸물이고 먹을 수도 없고 Вода горькая, невозможно 하나님 пить. 어떻게 이럴 수 있습니까? Бог, как ты можешь так с нами поступать? 이것이 사람입니다. Вот таков человек. 그리스도인도 마찬가지입니다. Также и христиане. 우리가 가는 길은요. Путь, по которому мы идем. 하나님은 항상 우리를 엘림으로 데려가셔요. Бог всегда ведет нас в Елим. 근데 엘림 가려면 Но для того, чтобы дойти до Елима, 마라 거쳐서 가야 되는 거예요. мы должны пройти через Меру. 근데 마라에서 불평하는 겁니다, 사람들이. А мы дошли до Меры и начинаем уже роптать. 이게 믿음 없는 거예요. А это и отсутствие 그것이 веры 하나님 마음을 показывает. 아프게 하는 거거든요. Тем самым мы причиняем боль Богу. 뭐 그래 이해가 되네 안 되네. А мы говорим, и понятно, непонятно это. 당연히 우리가 하나님을 어떻게 다 이해합니까? Как мы можем понять Бога полностью? 내가 하나님 다 이해하면은 Если бы я полностью мог понять 내가 Бога, 성경 다 이해해 버리면 если бы я всю Библию мог понять, 그럼 어떨까요? тогда что? 하나님보다 내가 더 큰 사람이네요. Тогда я величественнее, чем Бог. 그렇잖아요. Не так ли? 그래서 신앙 생활은요. Жизнь в вере 이해하는 문제가 아니고 не, 이해하는 состоит 문제가 не в том, чтобы все понял я, 하나님 말씀에 순종하는 문제예요. 순종하는 а 문제. вопрос того, чтобы я подчинялся, повиновался Слову Божьему. 구원받은 다음에는요. После получения спасения 순종이 먼저입니다. на первом месте покорность, 그 다음에 이해는 뒤따라오게 돼 있어요. а за этим следует и понимание. 구원받기 전에는요. А до получения спасения 이해가 먼저입니다. сначала понять 그 надо, 다음에 그 이해한 걸 순종하는 거예요. а потом уже делать потому, как ты понял. 자, 그래서 엘림으로 데려가시기 위해서 마라라는 길을 방향을 잡으신 겁니다. И для того, чтобы вести их, то есть довести до Илима, 근데- Господь Бог через меру провел их. 근데 마라에 서 있는 이스라엘은 Но народ, который находился в мере, 엘림이 안 보이는 거예요. им Елим невидим, 그러니까 불평하는 и 거거든요. 사실은. поэтому возроптал. 우리의 돌아보는 것은 보이는 것이 아니요 보이지 않는 것이라고 했습니다. То, на что мы уповаем, это не то, что видимо, а невидимое. 보이지 않기 때문에 Так как невидимо, 믿음은 보지 못하는 것들의 증거라고 했거든요. потому что сказано, что вера – это доказательство невидимого.
그래서 우리의 소망은 우리가 소망으로 구원을 얻었는데 Мы надеждой получили спасение. 보이는 소망이 아니라고 했습니다. И надежда на видимое – это не надежда. 누가 보는 것을 바라리요. Кто надеется на видимое? 그래서 마라에서는 엘림이 보이지 않았기 때문에 Так как от меры не видно было Елим, 이스라엘은 무엇을 믿어야 됐습니까? Израилю надо было во что веровать? 가나안 땅으로 들이시겠다고 한 하나님의 그 말씀을 믿었어야 되는 거예요. Израилю надо было верить, довериться словам Божьим, который сказал: «Я веду вас в землю обетованную ханаанскую». 가나안이 보이지 않았어도 Хотя ханаанская земля невидима. 가까이 있는 엘림도 보이지 않았어도 Даже Елим, который был ближе Ханаана, невидим был. 그래서 물샘 12이 있기 때문에 물을 얻었고 Но так как 12 источников вод было в Елиме, и поэтому они нашли воду. 종려 70주가 있어서 쉴 만한 그늘도 얻었습니다. И 70 финиковых деревьев, и поэтому была и тень, где могли бы они 자, спрятаться, 거기에서 отдохнуть. 풍요로움이 있었겠지요. И, конечно, 쉼이 있었겠죠. там было все раздолье для того, чтобы отдохнуть. 장막을 어디에 쳤을 때 풍요로움이 있고 쉼이 있습니까? 그리스도인이. И расположились там станом. Где мы должны ставить свои шатры для того, чтобы нам было раздольно 물 и 곁에 спокойно? 장막을 쳤다 그래. 물 곁에. При водах. 물이 있는 곳에 장막을 치라는 얘기입니다. То есть станом должны становиться при водах. 여기 물샘 12과 종료 70이라는 숫자가 생각나게 하는 게 있어요. 12 источников и 70 финиковых деревьев дает нам напоминание о чем? 어떤 관계가 있는지 정확하게 모르겠지만 Я не знаю, какое отношение это имеет. 여기 12이라는 숫자와 70이라는 숫자가 신약 성경에도 나타나죠. Ведь число 12 и 70 мы встречаем и в книгах Нового Завета. 그렇죠? Не так ли? 12 제자. 12 апостолов. 그 70인의 제자를 주님이 둘씩 짝지어 보냈다는 얘기 И во 나오잖아요. второй раз Бог отправил 70 учеников своих попарно. 숫자가 동일해요. Числа одинаковые. 어떤 관계가 있는지는 정확하게 모르겠지만 Мы не знаем, какое же это имеет отношение между собой. 그 물 곁에 장막을 쳤다 그러니까 Но там станом стали при водах. 의미가 같은 어떤 맥락 속에 있다면 Если по смыслу они одинаковое значение имеют, 여기 물 곁이라는 거는 뭘 얘기하는 거예요, 결국은? что означает при водах? 제자들을 통해서 하나님이 말씀을 전파하셨잖아요. Ведь, используя учеников, Господь распространял Слово Божие. 생명의 말씀이 있는 그 곁에 장막을 치는 것이 맞다는 얘기를 하고 있는 겁니다. А это значит, если мы ставим шатер свой при водах живой воды, то при источниках живой воды, тогда мы можем отдыхать. 시편 22편도 마찬가지잖아요. Ведь Псалом 22 также говорит, 하나님께서 우리를 어디로 인도해 가셔요? куда ведет нас Бог? 그리스도인은요, 푸른 초장으로 데리고 가셔요. 푸른 초장. Пажите злачным. Так ли? 양들이 먹을 만한 풀이 있는 곳입니다. Там, где могут пастись овцы, питаться. 생명의 말씀이 있는 곳에 주님의 자녀들을 인도해 가시는 거예요. Бог ведет нас туда, где есть слово жизни, которым могут напитаться овцы его. 거기가 쉴 만한 물가가 있는 겁니다. И там есть воды тихие, где можно отдохнуть. 그래서 아가서에 이런 말이 있어요. И песни песней есть такие слова. 술람미 여인이 목자가 어디 있는지 알지 못하겠거든. Суламита, если не знает Суламита, где пастырь, 양떼의 발자취를 따라가라 그랬습니다. то 양떼의 надо 발자취. идти по следам ног овец. 그래서 거듭난 사람들 가운데 그들을 따라가는 것이요 가장 바른 길입니다. 이 세상에서는. И в этом мире самый лучший путь, когда мы идем тем путем, которым идут рожденные свыше. 사람들이 믿거나 안 믿거나 Веруют люди этому или 그들이 нет? 인정하거나 인정하지 않거나 이건 중요한 Признают 거 или 아니에요. нет? Это не столь важно. 생명의 말씀으로 우리를 구원하셨고 Словом жизни Бог совершил наше спасение. 생명의 말씀으로 우리를 인도해 가시기 때문에 보이지 않는 하나님께서는 Невидимый Бог ведет нас словом жизни. 말씀이 있는 그 물가에 자기의 장막을 치는 것이 지혜인 것입니다. И поэтому мудрость состоит в том, что мы строим свои шатры, ставим там, где есть 그래서 слово жизни. 말씀드린 대로 말하는 엘리미로 가는 지름길이었던 겁니다. И это и было местом, путем ровным
которым должны были идти. едем. 여러분이 어떤 고난을 지금 받고 있을지 모르지만 Я не знаю, какие страдания у вас сейчас, 여러분은 지금 마라에 있습니다. но 그렇다면 вы сейчас находитесь в мире. 그것은 하나님께서 여러분을 엘림으로 인도해 가기 위한 선한 목적이 있는 겁니다. Но в этом есть промысел Божий вести вас в Елим. 그것이 가장 좋은 길이고 И этот путь самый лучший 가장 짧은 길일 겁니다. и самый короткий. 그래서 그 짧은 길로 인도하신 하나님께 오히려 감사하고 찬양하는 것이 마땅한 겁니다. И поэтому достойно того, чтобы мы благодарили и славили Бога, который ведет нас этим коротким путем. 지금 겪는 이것은 내가 견딜 수 있지만 Мы можем пережить все, что сейчас на нас 다른 것을 выпало. 주면 견디지 못합니다. Но если Он даст другое, мы не сможем 그래서 выдержать. 우리가 광야에 섰을 때 И поэтому, когда мы стоим в пустыне, 하나님이 어떤 분인지 점점 더 알게 됩니다. мы все больше и лучше познаем, каков Бог. 그리고 하나님만 의지하는 법을 배우는 거예요. И учимся закону подчинения Богу. 그리고 내 믿음이 무엇인가도 정확하게 알게 됩니다. И также мы четко познаем, какова моя вера. 그리고 그 광야에서 단물 같은 하나님의 능력을 맛보게 될 겁니다. И также мы в этой пустыне можем вкусить воду сладкую. 그리고 우리는 그 광야에 섰을 때 엘림의 풍요를 소망할 수가 있습니다. И когда мы стоим в этой пустыне, мы будем надеяться или уповать, желать воды, 그래서 сладкой воды Елима. 소망하는 삶의 능력이 커져갈 겁니다. И 광야에 поэтому, 섰을 때. когда мы стоим в пустыне, тогда упование наше возрастает. 그리고 세상에서 씻기지 못한 눈물이 있다면 И если есть слезы, которые в этом мире никто не сможет стереть и сушить, 주님 만날 때 주님께서 직접 우리 눈물을 씻어 주실 겁니다. но когда мы встретимся с Господом, сам Господь отрет наши слезы. 성경에 아브라함의 하나님, 이삭의 하나님, 야곱의 하나님이라고 있습니다. В Библии сказано Бог Авраама, Бог Исаака, Бог Иакова. 하나님은 산 자의 하나님이라는 뜻입니다. А это означает, что Бог есть Бог живых. 살아계신 그 하나님이 바로 우리의 하나님이라는 사실을 기억할 필요가 И 있습니다. есть необходимость нам помнить о том, что живой Бог, Он и есть наш Бог. 광야 40년을 거쳐서 가나안 땅에 들어가는 것처럼 Точно так же, как пройдя 40 лет в пустыне, народ израильский вошел на землю обетованную. 마라를 거쳐서 엘림으로 들어가는 것은 И то, что пройдя меру, вошел Гелим, 광야 40년을 한꺼번에 보여주신 겁니다. одним махом показали весь долгий путь, 40-летний путь в пустыне. 주님은 고난 후에 영광 받으셨습니다. Господь после страданий прославлен. 우리가 주님을 따라가는 사람이라면 Если мы следуем за Господом, 우리도 고난 후에 영광을 받게 될 겁니다. то и мы после страданий будем во славе. 그러니까 우리는 마라에 있는 것을 감사할 수가 있어요. Поэтому мы и можем быть благодарны тому, что находимся в мире. 마라에 있을 때도 우리는 찬양할 수 있습니다. И находясь в мире, мы можем славить. 그래서 마라에서 하나님이 우리에게 요구하시는 것도 마찬가지입니다. И то, чего желает Бог, когда мы пребываем в мире, то же самое. 주 예수 그리스도에 대한 믿음입니다. Это вера в Господа нашего Иисуса Христа. 그리고 소망의 인내를 주님이 원하시는 И 겁니다. также желает Он, чтобы мы имели терпение, упование. 예, 여기까지 말씀드리겠습니다. На этом закончим. 제가요 이번에 그 그리스도인과 고난이라는 설교를 2번 이제 지난주하고 했잖아요. У нас уже 2 воскресенья проходит проповедь на тему «Христианин и страдания». 마음에서요 계속 일어나는 의심이 한 가지가 있었습니다. И когда готовился к такой проповеди, у меня постоянно есть сомнение, которое возникает. 과연 이러한 주제가 과연 이러한 내용이 이 모스크바 교회에 맞는가? Вот такое содержание проповеди такого содержания, они подходят для состояния нынешнего Московской церкви. 이 문제는 현재 저희 교회에 크게 절실한 문제라고 생각되지는 않았습니다. Но я не думал, что это проблема, которая
всецело поглотила церковь в Москве. 그런데 기록된 말씀이기 때문에 Но так как это написанное Слово Божие, 알아두어야 되기 때문에 말씀을 드린 겁니다. и поэтому все мы должны знать. И я выбрал эту, исходя из этого, выбрал эту 정말 тему. 이 교회, 이 우리 모임 모스크바 교회에 필요한 말씀이 뭘까요? Какое слово является самым необходимым, действительно необходимым для Московской церкви? 마음을 정하고 주를 향해서 손은 드는 일이 필요합니다. 마음을 정하고 Необходимо, 주님을 чтобы 향해서 мы сердцем своим определились и возвали к Господу Богу, воздев руки свои. 순서를 정할 수는 없겠지만 Конечно, мы не можем установить порядок, 다 모든 일을 동시에 해야 되겠지만 и должны мы все сделать одновременно. 사실 우리에게 가장 필요한 거는요. Но то, что нам в действительности необходимо, 구별된 삶입니다. 구별된 это отделенный образ жизни, 거룩한 삶입니다. жизнь освященная. 왜? 깨끗한 그릇 가운데 주님이 일하시기 때문에. Почему? Потому что Бог использует только чистые 그래서 сосуды. 우리는 세상에서 구별돼야 되고 И мы должны быть отделенными в мире. 스스로에게 자유를 주지 마세요. И не давайте сами себе свободу. 구원받은 사람은 하나님께로부터 자유를 얻는데 Конечно, спасенный человек получает свободу от Бога. 무슨 자유입니까? Какая свобода? 죄로부터 해방입니다. 죄로부터 해방. Свобода от греха. 죄의 형벌에서부터 자유를 얘기하는 것이지. Свобода от наказания за грех. 내가 내 마음대로 조금 살아도 된다는 얘기가 전혀 아닙니다. Но это отнюдь не означает, что с этого момента теперь я могу жить так, как я хочу. 그런 생각이 있다면 제발 버리시길 부탁드립니다. А если у вас возникли такие мысли, то тогда, пожалуйста, отбросьте их. 우리가 성찬식이 있기 때문에 제가 이 말씀 드립니다. 또 Я об этом говорю, потому что у нас вторая часть – это причастие. 구원받은 후에 После получения спасения, 하나님이 주신 자유를 свободу, которую дарует нам Бог, 방종의 기회로 삼지 마십시오. не используйте его в угождении себе самому. 불행하게도 그런 사람이 있다는 얘기를 듣기 때문에 제가 말씀을 드리는 겁니다. К сожалению, есть люди, которые так и поступают, поэтому я говорю об этом. 우리는 지금 성찬을 하려고 합니다. Мы сейчас ко второй части приступим, к причастию. 미지근한 마음을 가진 사람들, Люди, которые имеют сердце не холодные, не горячие. 마음을 돌이키십시오. Пожалуйста, обратите свои сердца. 안과 밖이 다른 사람들, Люди, чья внутренность отличается от внешности, 교회에서의 모습과 облик церкви 교회 밖에서의 모습이 다른 분들, и облик вне церкви совершенно разные. 다른 것이 있는 분들, Те, которые имеют такие облики. 그 마음과 생활을 돌이키십시오. Я прошу, чтобы ваши сердца и ваша жизнь изменилась. 함께 신앙생활하면서 Ведя вместе жизнь в вере. 하나님이 그어주신 선이 아니고 Не ограда, которую поставил сам Бог. 자기 스스로 선을 그어놓고 신앙생활하시는 분들, Люди, которые сами себе очертили круг и живут. 그 마음과 생활에서 돌이키십시오. Я прошу, чтобы вы также изменили свое мнение, свое сердце. 구원받기 위해서도 우리가 회개하는 거 맞지만 Конечно, для получения спасения мы должны каяться. 구원받은 이후에 Но после получения спасения 우리는 날마다 마음과 생활을 회개해야 됩니다. мы должны всегда за 마음과 свою 생활을 돌이켜야 жизнь, 됩니다. свое сердце, рассматривая, должны пред Богом исповедоваться. 우리의 생각 속에서 더러운 것에서 돌이켜야 되고요. Мы должны исповедоваться во всех мыслях, которые недопустимы для христианина, и от нечистот всяких. 우리의 생활 속에서 더러운 것들 속에서 끊임없이 구별돼야 됩니다. 깨끗하게. Мы постоянно должны очищаться от грязного, от скверной жизни нашей. 우리가 하나님 앞에서 의인이 되었잖아요. 구원받으면. При получении спасения мы стали праведниками пред Богом. 하나님이 의인으로 인정을 해 주시는 겁니다. А это означает, что Бог нас признает праведниками. 우리를 하나님은 깨끗한 사람이라고 인정을 해 주십니다. Просто Бог нас признает праведниками, 그런데 우리 чистыми. 상태가 다 하나님 앞에서 깨끗한 건 아니에요. Но это не означает, что
все мы пред Богом в действительности чисты. 예수님으로 봐주시기 때문에 깨끗하게 인정을 하는 것이지 Потому что Он смотрит на нас через призму Иисуса Христа, и поэтому Он признает нас чистыми. 우리 자신이 깨끗한 건 아니에요. А не сами мы стали чисты. 그래서 우리 예수님으로 옷을 입었기 때문에 하나님이 나를 볼 때 예수님으로 봐주시는 것이지 내 자신이 깨끗한 거 아니라는 거 기억할 필요 있습니다. И есть необходимость нам помнить о том, что так как мы облеклись в Иисуса Христа, и поэтому Бог, глядя на нас, смотрит на нас сквозь Иисуса Христа, поэтому мы чисты пред Ним. 우리 지난주에 교회 청소를 했습니다. На прошлой неделе у нас была генеральная уборка. 교회당이 깨끗하다는 건 무슨 말이에요? Что означает, что стало чисто все? 한 번 청소하면 계속 깨끗합니까? Если мы однажды сделали уборку, означает ли, что всегда будет чисто? 반복적으로 청소하기 때문에 깨끗한 거예요. Чисто, потому что мы каждый раз, если увидели грязь, убираем. 그리스도인이 거룩하다, 깨끗하다 이거 무슨 말이에요? Христианин чист, свят. Что это значит? 날마다 계속해서 깨끗하게 청소했다는 얘기예요. Это означает, что он каждый день делает уборку, чтобы было чисто. 그래서요, 날마다 자신의 생활을 돌아보고 돌이켜야 됩니다. И мы должны каждый день свою жизнь рассматривать и обратиться. 보통 기도도 하루에 3번 정도는 해야 된다고 말하잖아요. И мы говорим обычно, что молиться в день должны по крайней мере хотя бы 3 раза. 성경에서도 다니엘도 다 3번 한다고 기록이 돼 있거든요. А в книге пророка Даниила также сказано, что он 3 в день молился. 기도를 3번만 해야 된다는 얘기 전혀 아닙니다. Но это не означает, что надо только 3 раза молиться. 눈 뜨고 기도해요. Проснувшись, сразу молиться. 눈 뜨자마자 하나님으로부터 모든 걸 시작합니다. Потому что как только мы открыли глаза, все должны начинать с Бога. 눈 감을 때도 기도합니다. И перед сном мы молимся. 하나님으로부터 시작해서 하나님으로 끝나는 게 그리스도인의 생활인데 Жизнь христианина начинается с Бога и заканчивается Богом. 점심 때쯤 기도 또 해요. И в обед мы где-то молимся. 왜 그럴까요? Почему? 오전에 기도한 내용들을 다시 기억해서 오전에 기억한 대로 살고 있는가 생각해 보는 거예요. Для того, чтобы то, о чем мы утром, как только открыли глаза, проснулись, помолились, действительно ли все это исполнилось? 그리고 저녁에는 과연 그렇게 살았는지 또 살펴보는 거잖아요. А в вечернее время перед сном мы опять обдумываем, действительно ли я прожил жизнь так, как молился. 우리가 성찬하는 것도 마찬가지입니다. То же самое и причастие. 주님을 기억하기 위해서입니다. 기념하기 위해서. Для того, чтобы вспоминать о Господе, 주님의 거룩하심을 기억하고 о святости Господа, 주님의 구원하심을 기억하고 вспомнить о спасении 주님이 Господа 우리에게 부탁하신 것을 기억하는 겁니다. и вспомнить о том, что заповедал нам Господь. 그래서 구원받은 사람은 И спасенный человек 성찬 전에 перед причастием 자신의 삶을 돌이켜야 됩니다. 하나님께로부터 완전히 구별시켜야 됩니다. должен отделенный образ жизни вести пред Господом Богом, повернуться к Нему. 그래서 자신의 잘못된 것은 다 버리고 И все, что неправильно в жизни его 또 отбросить. 새로운 마음으로 시작하는 거예요. И с новыми чувствами начинать. 같이 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 감사합니다. Боже, благодарим Тебя. 저희들 구속하시고 천국의 소망을 주셔서 감사합니다. Мы благодарны Тебе, Боже, за то, что Ты совершил наше спасение и даровал надежду на Царствие Твое. 소망에 합당한 삶을 살아가도록 도와주시옵소서. Помоги же, Боже, чтобы мы вели жизнь достойную той надежды, которую Ты нам даровал. 특별히 성찬을 할 때 자신을 돌아보고 이 성찬에 참여하도록 인도하여 주시옵소서. Особо просим Тебя, Боже, чтобы Ты направлял нас таким путем, чтобы мы при причастии, перед причастием, мы рассмотрели себя. 비록 세상에 살지만 세상에 속한 사람이 저희는 아니라고 말씀하셨습니다. Ты, Господь, сказал, что хотя мы живем в этом мире, но мы не принадлежим миру. 주님의 거룩하심을 더욱더 닮아갈 수 있도록 인도하여 주시옵소서. Веди же нас, чтобы мы все более уподабливали святости Твоей. 성찬을 행할 때마다 주님의 다시 오심을 생각하고 주님의 복음을 전파하는 마음을 새롭게 해 주시옵소서. Каждый раз, когда мы причащаемся, Боже, помоги нам, чтобы мы вспоминали о том, что Ты грядешь, и чтобы мы
помня об этом жили. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수님 이름으로 기도드립니다. Именем Господа нашего Иисуса Христа, совершившего наше спасение и воскресшего, мы возносим эту молитву.